Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что этим вечером пятницы 7 ноября, красный день календаря, вы собрались здесь, чтобы хорошенько пошуметь и обсудить все происходящее. Я думаю, что шум сегодня будет воспринят на ура. Всем большое спасибо, что уже поставили лайк и, в принципе, понимаете, о чем мы здесь говорим. Мы здесь говорим о том, как смотрит плюс-минус здравый человек на все происходящее. Ну, в общем, пробуем это делать в комментариях. Как всегда, этот проект исключительно для того, чтобы вы писали комментарии и высказывались на полную катушку. Вот то, что видите, то, что чувствуете, то, что знаете, в чем разбираетесь или в чем думаете, что разбираетесь, потому что сейчас такое время, что вроде как специалисты, профессионалы, все в сторону, все вон. Главное, это приверженность той или иной идеи. Это такой красной нитью будет проходить в сегодняшнем шуме, и я очень благодарен. Да-да, красной нитью будет проходить в сегодняшнем шуме, и очень благодарен, что мы все отдаем себе отчет, в каком мире мы живем. Будем, как всегда, обсуждать Зеленского, его совещание. Он решил делать совещание по пятницам, как раз под шум, да, чтобы все можно было разобрать. Спасибо большое вам за поддержку. Вот уже там Анна Салам пишет, другие люди. Как всегда, начинаем мы непосредственно с коротких правил, все очень просто. С чатом общаемся, вначале играем в города, потом в конце ответы на вопросы. Также в закрытом клубе зрителей Шелеста можно задать вопрос и отправить на предложку, на электронную почту. Она везде в телеграм-канале Шелест есть, под каждым постом фигурирует свою историю в рубрику «Колобок, куда мы катимся». Эти тоже как бы ваши сообщения, послания не шибко длинные, но очень яркие, емкие, тоже с удовольствием читаем. Значит, как всегда, игра в города — это то, что нас объединяет. Игра в города — это то, что единит по-настоящему. Хмельницкий, Украина. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте. Питер шумит. С нами Мелитополь и привет из Днепрорудного. Добрый вечер, Донецк, с вами. Алла, и вам привет. Привет из Тбилиси. Шумим вместе с вами. Тбилиси — отличный город. Один раз даже бывал. Потрясающе и вкусно. Спасибо большое. 3i Atlas на связи. Привет. Привет! Или как там правильно? Вот это там три пальца. Три пальца. Привет! Привет! Ждем. Когда же уже? Середина ноября. Вот уже на пороге, на носу. А вы как-то не мычите, не телитесь. Давайте уже, инопланетяне, прилетайте. Вам разруливать весь этот бред. Ну, мне кажется, они так залетят, посмотрят. О, скажут, и нам лучше назад. Ничего страшного. Горючки еще, собственно, еще выработаем. Прилетим снова. Харьков, ХТЗ, Кривой Рог, Кривбас шумит с вами. Спасибо большое. Рига, Выжгород, Богородск, Московская область, Минск, Эстония шумит, городишко с нами. Спасибо. Привет из Алании, привет из Днепра. Спасибо, Саша. Спасибо, Иван. Бердянск, Кукуева. Иванова шумит. Франкфурт на Майне. Привет из Девентера. Голландия. Ого. Прекрасно. Финляндия с нами. Италия, Турин. Петровск, село Шум, сказали писать, я пишу всегда, правильно делаете, Шум, есть такое село, и вот она, собственно, пользовательница оттуда тоже шумит. Щецин, с вами Александр, Тула, Москва, Новик, Сан-Шелестовск. Да, значит, спасибо. Сидней. Ого, Сидней, ничего себе. Рязань шумит. Тула, Макеевка, Киев на связи. С нами Гамбург. Прага заваривает чаек. Шелест, земля шумит. Сашко. Да-да, шумит Винница. Спасибо. Новик, Москва, Измайлова, Запорожье. Моя кошка шумит. Знаете, это хорошо. Значит, она жива. Ногинская, привет из Рязани. Астана, шум в ушах, отлично, делайте наушники погромче. Минск, Каховка, Орел, с нами Саппоро смотрит, и Пенза, и Париж шумит и шелестит с любовью. Краматорск на связи, Трусковецк, Орландо, Флорида передает привет. Краснодар, Килларни шумит. София, Болгария, Балашиха. Значит, Саша, привет и зрителям из Камчатки, аж оттуда. Спасибо большое в Кадиму. Севастополь, Владикавказ, Старый Оскол, Новокиевский Увал, привет! Привет в Новокиевский Увал. Значит, спасибо большое. Ну, видите, тут люди прикалываются, они, в принципе, знают, что это такая наша
постоянная, очень такая единяющая, объединяющая рубрика, и я очень рад, что она вам нравится. Если вы смотрите в записи, я получаю много писем о том, что там по времени разная, все-таки большая планета, часовые пояса, тут тоже поиграйте в города, в шум. Да, я не назову в прямом эфире, но вы напишите, где шумите. Значит, сегодня вот такой опрос я предлагаю на ваш суд, уважаемые зрители. Уважаемые шумляне, да? Значит, как вы думаете, какое из предложенных последствий утраты Покровска наиболее вероятно? Ну, значит, смотрите, почему тут еще никто не утратил Покровск, многие скажут. Да, военные эксперты, военные бывшие уже говорят, это дело времени, все понятно с Покровском. Но вот какие последствия? Значит, еще более будет яростная бусификация, будут закручивать гайки и тянуть на фронт всех и вся. Отменят санкции против Российской Федерации. Эту версию Зеленский вычудил на своем совещании. Обвал власти и крах режима Зеленского. То есть тотальное недоверие, пораженчество, вот это все после потери Покровска, в общем, надавит на режим и шатнет так, что все рухнет. Ну и еще такой вариант. На переговорах Зеленский будет сговорчивее. Вы спросите, Шелест, опять начинается, какие переговоры? Слушайте, об этом сегодня будем говорить обязательно, значит, потому что там Орбан у Трампа, это грех не поговорить о переговорах, и вот они поговорили. Про нефть, про переговоры поговорили, этот саммит в Будапеште. В общем, очень интересно. Спасибо большое, в Новой Земле, ждем-с. Ух ты, новая земля. Ждите, будет лететь по новой земле ядерное оружие. Елец, Россия. Значит, был Покровская и не стало Покровская. Все забыли уже. Возможно, Покровское есть еще, его тоже бомбят. Архангельск с нами, Московская область, Староконстантинов на связи. Ух ты. Биробиджан, Белгород шумит, Васюки с нами и Одесса, конечно, Одесса тоже. Привет из Казани, с Днем Великой Октябрьской социалистической революции, товарищи, и вас также. Спасибо большое. Боржавская, Киев, да, Севастополь, Покровск, да, Крым. Кто-то пишет. И замечательно. Ростов, папа, Лисичаненко на связи. Отлично. И Акерман тоже. Франция смотрит. Омск с вами. Спасибо большое. Харьков, Санкт-Петербург, USA. Ничего себе. Петербург, USA. Ух ты. Спасибо большое. Значит, есть 20 спонсорств в подарок. Налетайте, разбирайте. Пока вы это делаете, давайте начинать. И привет, кстати, в Кишинев и Тюмень. Вам большое спасибо, что смотрите и ставите лайки. Ставьте лайки, друзья, это очень важно. Итак, совещание. Значит, тема Покровска нависла над режимом, нависла над политическим и военно-политическим руководством, и надо гасить. Надо брать огнетушитель и прям гасить. Как это сделать? Конечно, не признавая действительность или делая ее такой более обтекаемой, такой неузнаваемой, какой-то причудливой и даже такой размашисто лживой. Но другой. Вот главная задача Зеленского. Он сегодня собрал совещание. Это совещание менее потужное, чем неделю назад, потому что неделю назад была острая фаза, и все трубили об этом. То есть у нас ровно неделя прошла с момента, когда начали гасить этот пожар. И поэтому, что пена в огнетушителе, она иссякает. Если начинали с такого серьезного напора, Малюка, который сбил все панцири, уничтожил, в общем, Орешник подбил, нефтянку всю перелопатил в России, и это выглядело, очень мощно, очень, то в этот раз как-то слабее. И, внимание, с упором и на социальный аспект, но о нем позже. Значит, по поводу в реальности, в адеквате или не в адеквате, Зеленский. Очень интересный фрагмент о том, что он говорит, что Покровск, значит, отразил там 220 штурмов и, в общем, 300 человек, 314 просочились внутрь. Покровську ситуацію, ви знаєте, ситуація вона складна. Ворог 5 числа і продовжує, але 5 числа було відповідно здійснював штурмові дії з залученням техніки. Він втратив техніку, але... Значит, техника потеряна. Смотрите, все хорошо.
Ну, то есть, значит, вы знаете, 5 числа, ну, то есть, это обязательно нужно давать новости тех дней. А ситуация же динамичная, меняется каждый день. Сегодня я выходил Рёбке и рисовал карты, говорит, ну, там все, северо-запад, ну, фактически ВСУ уже оттеснены на север и по окраинам, потому что и там фоточка, там фоточка, там фоточка, там уже бои, и, соответственно, бои с кем? С российскими военными. Но, смотрите, пытались завести технику всю подбили. И, в общем, зашла там горстка пехоты. 300 спартанцев в Покровск зашло. Ціль номер один для ворога окупувати Покровськ як можна швидше. Ціль ця і залишається. Значить, це зрозуміло від кількості штурмів, було за 3 доби 220 штурмів Покровська. В місті знаходиться, в самому місті всередині знаходиться, по нашим даним, по даним військових, 314 русских. Русских. Ну, вы заметили, что Зеленский постоянно подчеркивает русских, не россиян, не что-то еще, а русских. Смотрите, он уже несколько раз, вот за этот фрагмент, он повторил, ну, вы знаете. То есть за эту неделю это называется вот такая магия привыкания. Всех заставляют привыкать с мыслью о тяжелейших боях в Покровске и тому факту, что успеха не добиваются. Но это у них цель номер один. Это, кстати, очень интересно прозвучало, потому что буквально вчера разгоняли прям целую, целую тонну зрады от Безугла и Бунятова. Они говорят, смотрите, Покровск, пока там вот это вошкаются и возятся, ломанулись уже непосредственно в сторону Днепра, в сторону Запорожья, в Днепропетровской области, вот туда. Более того, тот же проказник Рёбке говорит о том, что будут окружать Гуляйполе. Там прорыв, там обход укреплений вооруженных сил Украины, и там будет основной и главный удар. Ну, судя по всему, он так вырисовывается на картах. Понятно, что Зеленский утверждает иначе. Значит, у нас же все силы брошены на Покровск. Покровск! Где Тарас Тополя? Где вот эта песня вторая «Фортеця Покровск»? Где вот это все? Ну, а яке угруповання на околицях і тисне в цьому напрямку, ви знаєте, що воно дуже велике. Генерал Гнатов трішки пізніше, якщо буде ділитися деталями на ваше запитання. Оп! Аллюзия к недельному назад шуму и к неделю назад тому совещанию. Тогда Зеленский говорит, на Покровск идет 170 тысяч россиян. И немножко аж поперхнулся, подавился герой Украины Малюк и начал его как-то встревать, там вот это все у них сумасбродно пошло. Кстати, это совещание не такое было паническое, как неделю назад. Это было заметно. И опять, вы же знаете, много россиян, много. То есть очень оперативно, видимо, объяснили, сказали, что ты вот как бы, есть такое, знаете, книжка в сумце, что-то на думце, есть такое выражение. Вот как бы смотрю в книгу, вижу фигу. И вот он смотрит на эти цифры, и он как бы вот их воспроизводит. И неделю назад ошибся, видимо, или даже, может быть, не ошибся, но, видимо, не то прочитал, или не с той, скажем так, не с того столбца, с той строки. Почему? Потому что, вдуматься, 170 тысяч, это его прямая речь, неделю назад Зеленского, как бы штурмуют Покровск, а в городе 314 человек. Какой-то чудесный, заколдованный Покровск. Все це скажуть. Куп'янськ. У нас є просування 1100-1200 метрів. Дякуємо нашим військовим. Молодці. Вовчанськ. Вважаємо, що ситуація напружена і може ускладнюватись через те, що йде накопичення русських бойовиків. Їх накопичення за цю добу 600. Побачили наші військові. Так, і далі Сіверськ. Були у них відповідні дії. Вони хотіли захоплення, відповідні були штурмові дії. Дили и хотели захвата. Я хочу захвата, говорят возле Северска. Ну, то есть, смотрите, задача как? Вы знаете, Купянск, там километр, 1200 метров, мы прошли вперед, нормально, там
Северск хотели захватить, ничего не получилось. Волчанск, накопычение, это накопление. 600 человек пригнали в Волчанск. Но в Волчанске там абсолютно мертвая, слепая зона. Все внимание к Покровску, все внимание туда. Даже Херсон больше внимания получил, чем Волчанск, а там бои развиваются. И уже там несколько дней назад элеватор взяли, уже там есть определенные успехи развертывания. Просто это, скажем так, просто одной строкой. Зеленский одной строкой в Волчанске. Ну, в общем, они там накапливаются, 600 человек. Представляете, возле Волчанска 600 человек, а в самом городе внутри Покровска 300. Что с математикой? Ну, математика, наверное, все-таки, он же юридический диплом имеет. Все-таки это немножко другая наука, не такая гуманітарна. Ворог успіху не мав на Краматорську. Також не мав успіху. Костянтинівка також хотіли просування, успіху не мали. Черетинський напрямок також втрат наших позицій немає. Добропілля, ви знаєте, що це операція, де там. Мы знаем. Смотрите, мы знаем. Вот это обзор Верховного Главнокомандующего. Вот просто, чтобы все понимали, идет 4-й год войны, вот так подаются новости о линии фронта. Вот так. Никак. Вы слышали там? Краматорское направление. Было проброшено. Краматорская. Это с какой стороны? Тем более, что у Сырского, у него есть такая... Это тактика, то есть они берут и выделяют Добропольское направление. Хотя такого направления нет, это все условно по главным очагам делится обычно. Там у нас Константиновская... Зачем это делается? Смотрите, на этом направлении успех, а на этом не... А это одно направление, и в совокупности там не успех. Вот так Сырский докладывает наверх. И поэтому у нас получается очень много направлений, и иногда туда может затесаться Краматорская, хотя до Краматорска еще идти. Вот там человек писал, он с Краматорска в чате трансляции, а уже есть это направление, уже, получается, идут на Краматорск. То есть в этом всем птичьем языке выглядит максимально некомфортно. Кто-то же должен помогать президенту, который остается президентом на продленке, несмотря ни на что, как говорится, потому что война. Кто-то же должен помогать ему с птичьего языка перекладывать на такой общественно понятный язык. Есть такие люди. Подоляк выходит. Какое окружение? Нет никакого окружения Покровска. Первые тяжелые интенсивные бои в день, порядка 80 прямых боестолкновений в агломерации Мирноград-Покровск, еще раз, 80 практически каждый день. Большое количество сконцентрировано российской живой силы, и остаточной техники на этих направлениях, еще есть Купинское направление. Никакого окружения, понятное дело, там нету. Понятное дело. Вы знаете. Там проходит так называемая контроперация, то есть когда наши спецподразделения зачищают. Вот русские просачиваются, там серая зона по сути, русские просачиваются небольшими так называемыми малыми пехотными группами по 5, 10, 15 человек. Так, 5, 10, 15 человек. Значит, подождите, 5, 10, 15, хорошо, давайте 10. 10, это получается 10, это что, 30 групп, 30 групп. И что они? Они просочились в серую зону. То есть Покровск – это серая зона, и туда просочились. Кто-то погибает, там львиная доля, конечно, их уничтожается, но кто-то просачивается, и они концентрируются в определенных местах, в том же Покровске. Вот спецподразделения наши их там зачищают, массово уничтожают, и, соответственно, вот эта работа идет уже несколько недель, наверное. Бои на Покровском направлении вот такой высокой интенсивности идут порядка уже 8-9 месяцев, но каких-то существенных продвижений куда-то нету, еще раз, окружений нету, интенсивность боев не снижается, и Россия концентрирует на этих направлениях ключевые свои ударные группировки. Смотрите, это фактически пересказ. Понятнее стало? Вообще непонятнее. Смотрите, Россия концентрирует все свои силы там. Значит, но ничего не добивается. Окружения нет. Есть серая зона и просачивание. То есть они просочились, и серая зона. А спецслужбы
ну, там, спецподразделения, имеется в виду ГУР, вот эти на вертолетах, они просто, ну, как они, просочились и сидят. А прилетает в голубом вертолете Буданов, волшебник, и волшебным образом, скажем так, освобождает. С Рёбке случился большой конфликт. Я его дважды уже сегодня упоминал. Почему? Потому что там же как рассказывали, что нет, вот эти карты, которые видите, это не те карты. Это вот вообще, это не то. Это все, ну, мол, не переживайте так сильно. Это вот, не волнуйтесь. Карты – это не то. Карты – это вот, ну, подумай, что там эти карты. Deep State, веры, конечно, мало, но на него ориентируется, да. Вот если посмотреть на конкретно Покровск, да, смотрите, ну, все нормально. Смотрите, какие лучики, усики. То есть вот здесь, вот здесь, вот здесь. Это же не означает, что контролируется вот здесь. Да? Ну, вот подумаешь. Вот такие там усики. Нет никакого окружения. Смотрите, сколько еще. Смотрите. Вот тут Красный Лиман, вот здесь Мирноград, который в окружении. Все говорят, давайте уже, хватит. Ну, окружения нет. Ну, вот здесь они там чуть-чуть продвинулись. Ну, вот здесь. Но это же не означает, что... А фактически серой зоной накрыт весь город. То есть весь город – это серая зона. А вот этого освобождения центра Рёбке не увидел. То есть вот этой зачистки, о которой говорит Подоляк, которая там прошла успешно, он ее не заметил. Нет, есть вот эти движения вокруг Родинского, но даже Deep State, их, видите, как, ну, вот Суворова, Родинская, вот даже они их как-то так скромно рисуют, тоже в рамках серой зоны. Потому что тут как же мерить, понимаете? Вот карта не свежая, я еще раз подчеркиваю, Deep State дает уже слагом, как раньше давал Генштаб, не свежую карту. Ну вот, например, вот это узкая, да, вот это вот узкое горлышко, да, там 3 километра. Если от серой зоны до серой зоны мерить, вот 3 километра здесь. Но нам же как надо мерить? Нам надо мерить вот отсюда, да, вот отсюда и, наверное, ну вот до сюда максимум, да. Ну тут уже не 3, тут уже больше. Подумаешь. То есть, ну вот, от красненького до красненького 8, а там поди уже там и 16, а это же усики, а там нет никого. Как нет никого в Покровске? Смотрим на карту. То есть вообще никого нет. Это просто вот здесь они здесь прорвались, а все остальное, конечно, под контролем вооруженных сил Украины. И эту лапшу всем вешают. Сразу, чтобы, как говорится, 2 раза карту не открывать, тот же самый Волчанск. Здесь, значит, 600 человек в Волчанске, вот на этом участке фронта. 600. А там в Купянске 300. Внутри имеется в виду, в Купянске, в Покровске 300. Ну и, понятное дело, если так посмотреть, то, ну, смотрите, нет, 1200 километров не успели еще. О чем Зеленский сегодня объявить, нарисовать в Deep State. Не успели. Нет, по всему, скажем так, фронту продвижений нет. Есть продвижение конкретно российских войск, которое указывается на карте, даже на карте Deep State, где тоже большие куски серой зоны. Кто-то говорит, это килл-зоны, кто-то еще что-то говорит. Но вот этого нет. Вот то, что мы смотрим, этого нет. Но нам говорят, что есть. В общем, не смотрите наверх. Не смотрите. Слушайте Подоляка. Все там нормально. Вместе с этим военкор и несостоявшийся работник, а то ли министр, то ли замминистра, то ли просто работник Минобороны Украины, Бутусов публикует очень интересное видео. Значит, это, скажем так, не Бутусов, это россияне. Бутусова позже покажем. Ну, давайте, значит, вот, очень интересное видео. Это под Покровском поля. Все в сетке. Все в этой, ну, оптоволоконной леске. Везде леска. Все поля. Дрон летит, он просто только успевает солнечных зайчиков ловить. Это вот об интенсивности поражений дронов. Ну, а людей нет, значит, не оккупировано. А дроны, леска, это все такое. По поводу того, что вообще из себя представляет изнутри это все. Эта ситуация в Покровске и под Покровском. В этом всем мешке уже появляются пленные, их показывают. Значит,
максимально, видите, все, прошлись, так сказать, проводили, и, в общем, они давай рассказывать. Я потрапив у полон у Покровську. Савченко Микола Володимирович, 25-та штурмова бригада в Покровську. Долженко Артем Николаевич, 68-я бригада. Николаев Андрей Сергеевич, 32-я бригада, Покровск. Колесник Андрій Миколаївич, 79-та бригада. У полон потрапив у Покровську. Ну, місто в оточенні. У нас не залишилось набоїв, їжі. Я здався. Ну, я сам здався. Півішки налетіли. Всі хлопці, які були рядом, ну, загинули. Я вже не хочу воювати і пішов в сторону вашу. У нас ни еды нет, БК закончилось. Командир второй день на связь не выходит. Да и дом наш весь разобрали. Арта, FPV, решил сдаться. Значит, о чем он говорит? Дом разобрали. То есть они находятся в доме, в домах вот этих. Я там у себя в телеграм-канале показывал, вот, что из себя представляют эти бои. То есть они вот в этих хатах, построенных при советской власти, мазанках вот этих. Ужас на самом деле. Еще там лет 20 назад считалось старое жилье, но тем не менее вот они там находятся. И, собственно, их оттуда FPV, в общем, ну они как находятся? Без боекомплекта и без еды. То есть ни еды, ни боекомплекта. Командир 2 дня не выходит на связь. Это стандартная история не только вот этих ребят, причем 25-я бригада, это туда, куда ездил, как бы, туда ездил Зеленский. Совсем недавно. 25-я бригада. Смотрите, пытаться это проанализировать сложно, потому что мне скажут, что это не совсем там по каким-то стандартам, и я соглашусь. Да, человек, который попадает, собственно, на ту сторону, сдается, он там, и вы видите, все очень нарезано, все максимально там, мы не понимаем, насколько культурно, ну как, понимаем, что культурно, не так, как у нас, там, например, приходят всякие там Золкины или всякие там апостолы, и давай беседовать вот это с наглостью, с этими, ну там, принятыми с той стороны, да, с принятыми пленными с той стороны. Нет, но классически доверять и на 100% воспринимать эту информацию по всем стандартам журналистики нельзя, потому что они говорят на камеру противнику, который их пленил. Ну вот так. Но это я должен сказать, чтобы все прекрасно понимали. Однако таких показаний вот именно из Покровского мешка очень много. Ну и самый главный, наверное, момент, почему вот стоит вот эти вещи показывать, они живы. То есть родные их узнают и будут понимать, что они живы. Но не на руку им, не на руку играет то, что как бы сдался сам, потому что все налетели, все вокруг погибли. Ну вот я взял и сдался. Смолодушничал, надо было тоже. Ни продовольствия, ни боеприпасов. Командование бросило, на связь никто не выходит. Много раненых, много трехсотых. Эвакуации нету. 2,5 месяца уже ротації не було. В нас була позиція у цьому місті, а поряд з нами була позиція 425-го ОШП. Це скала. Скеля. Совсем недавно мы видели потужное видео, как Скеля всех крошит в Покровске. И смотрите, Скеля, бабах, бабах, всех разбила. Ну хорошо, и что Скеля? Скалистая? Ось ми тримали оборону, а там, отже, вони нас тупо кинули, та й до нас зайшли. Ось і все. Ось ми вирішили, немає сенсу триматися. Ну, это все бессмысленно. Нужно выбирать жизнь, нужно сдаваться, сложить оружие. Я хочу сказати, хлопці, якщо хочете жити, здавайтесь. Ну, смотрите, эти уже фрагменты, понятно, это такая уже пропагандистская история. Нет, не потому, что они не правы, я так говорю. Потому что для этого снимаются вот эти видео со стороны Российской Федерации ради вот этих последних слов. Как Штирлиц, запоминается первое и последнее. Все ясно, но мы же можем оценить ситуацию.
Ну, хотя бы, да, хорошо. Зачем я вот это вот все показываю, и чтобы мы проанализировали? Хорошо, вот это мы отметаем, потому что это, ну, понятно, да? Хотя я не говорю, что это ложь, я просто говорю, отметаем. Но мы оцениваем ситуацию. Эти были рядом с нами, кинули, командиры не выходят на связь, еды нет, воды нет и боекомплекта. Что делать? Ну, принимают вот эти люди, которые живы сейчас и говорят на камеру российскому военному, они живы, а остальные... Но никакого окружения нет. Но тогда возникает циничный, простой вопрос. Если нет никакого окружения, да, там есть как бы полу какой-то там что-то где-то, ну так привезите поесть. Привезите сухпайки, привезите патроны. Человек говорит, патронов нет. Ну так привезите, доставьте патронов, если нет окружения. То есть все же очень просто. 300, и вот получается вот это все, да, вот это 300 человек, которые внутри города, которые просочились. 300 просоченных спартанцев, получается, разобрали позиции, FPV-дронами уничтожили там вот эти дома, обороняться не было смысла. Говорят, люди из разных подразделений, но вот они вот собраны в одном месте и как бы демонстрируются стороной противника. Ну, значит, нужно сделать какие-то выводы. Значит, надо доставить боекомплект, значит, надо доставить еды, поменять, если там вот долго не меняют и так далее. Но в этом всем, вот в этом всем, я хотел бы присовокупить снова Зеленского. Не потому, что это там такая сермяжная правда фронта, да, ну, мол, там, Шелест, что ты понимаешь, напишут в комментариях. Смотрите, давайте разбираться, вот зачем это все. Это очень интересно. Зеленский коментирует, зачем Росії Покровськ. Я думаю, Росія, вибачте, будь ласка, я думаю, Росія ось цією історією про Покровськ, знаєте, що вона буде робити максимально постійно? Ну, расскажи. И смотрите, вот здесь я обращаю ваше внимание на то, что... Ой, господи, знаете, вот он смотрит, он придумывает. Вот это вообще круглый стол, за которым на совещании, это все напоминает мозговой штурм КВН. Если есть КВНщики, поставьте плюсик в чате или там напишите в комментариях, если смотрите в записи. Вот такая классическая методика: собираться за круглым столом, собирается команда, все сели и давай как бы выдумывать, как добить шутку. Ну, что имеется в виду? Приходит слесарь в баню, и каждый придумывает по окончанию этой шутки. И вот сейчас выражение лица, поза, выдумка, вот это все оттуда. Вот это мне вот прям вообще напоминает вот этот мозговой штурм КВН. И вот смотрите, что получается. Вона дуже боїться прийнятих сильних рішень з боку Сполучених Штатів Америки, якщо немає успіху на полі бою. І тому Росії дуже важливо зробити все, щоб реально захопити Покровськ. В будь-якому форматі показувати успіх на полі бою. Значит, они боятся, что введут санкции, если не будет успеха. А если успех будет, то, может, и не введут. Ну, мол, смотрите, санкции же ваши бессмысленны. Чи то йти на Вовчанськ, чи то ще щось зробити, їм потрібно показати успіх, тоді вони зможуть спробувати повернути цей наратив. Що ми ж вам казали, що ми захопимо Донбас. Ми ж вам казали, що змусьте президента і українців, відповідно, змусьте його. Хорошо, что вспомнил. Смотрите, змусьте, ну, заставьте президента и украинцев, соответственно. То есть это, понимаете, это не просто там мозговой штурм в КВН. Нет. Это личная история. Заставьте, мол, попробуйте, Зеленский, попробуйте президента, он о себе в третьем лице говорит. Он говорит о себе в третьем лице. Президента заставьте. Вийти з Донбасу, бо ми, безумовно, все одно захопимо схід України, змусьте його, і тоді ми будемо домовлятися вже між собою. Тому я думаю, що це фактор, який може впливати, до речі, і на запровадження санкцій, або відтермінування якогось пакету санкцій. Бо, знаєте, всі в очікуванні. Все в ожидании.
Все в ожидании, особенно в Дании. Зеленский публикует у себя о том, что он уже оружие будет экспортировать. Да, в Дании одна из площадок. Короче, они делают такие площадки, куда там можно приезжать и оружие заказывать. И они вот как бы из Украины, а может не совсем из Украины, но типа как бы украинское оружие там можно покупать. В общем, Дания в ожидании. То есть логика, понятно. Захватывают Покровск. Почему? Чтобы не ввели санкции. Да ладно, так их ввели. Так благодаря тому, что Зеленский съездил в США, он об этом сказал ровно неделю назад. Полторы, говорит, классно съездил. Санкции ввели против России. Лукойл, Роснефть. Круто же. Ну, класс. А тут, говорит, они хотят захватить. Так наоборот же логика должна. Смотрите, Россия не останавливается, да, захватывает Покровск, захватывает дальше. Так надо, это означает, что санкции надо серьезнее, более санкции. Это уже не та логика. Логика сейчас другая, абсолютно искривленная, абсолютно манипулятивная. То есть сейчас Зеленский манипулирует. Я почему-то думаю, что он даже сам так не считает, но это надо сказать. Вообще сейчас украинцы живут в этом нарративе, что вот как вернуть нарратив, да, это же Зеленский говорит, что, смотрите, ну говорит там президент не очень, складные вещи, которые не очень кладутся на практику. Но он же президент, ну а кто, другого же нет? Ну да, ну а что? Ну значит так надо говорить. И относится вот к этим выступлениям, ну ладно, значит так надо. Ну вот так надо, понимаете? Так а кто виноват в том, что, собственно, как бы Покровск теряется? Кто виноват? Так погодите, он же не теряется. Но теряется. Но кто-то виноват. Тут поговорил политолог Романенко с одной из военкорш 1+1. Вот, оказывается, кто виноват. Ухилянти винувати. Ну, є ще проблема з людьми, наскільки я знаю, постійно кажуть офіцери. Є, звісно, проблема. У нас проблема з людьми дуже давня, через те, що у нас така історія з мобілізацією, не без втручань Російської Федерації, вважаю, щодо інформаційної політики всередині країни, і то, як розганяють історії про ТЦК. Не зрозуміло, що вони теж є, це людські фактори, бувають всілякі ситуації, але, тобто, конституційний обов'язок громадянина захищати свою країну. Крапка. Поняли? Нет, разгоняют эти истории про ТЦК. Они, конечно, есть, но смотрите. Проблема с людьми. В людях проблема. Зеленский, вот этот, который говорит, что Россия захватывает Покровск, чтобы санкции не ввели новые, или там это повлияло на введение санкций, это красавчик, а народ плохой. У мене чоловік з 15-го року пробув на фронті і зараз. Ми громадяни України. Тобто, починаємо з себе, окей. Просто для розуміння того, як тепер у нас складається історія з мобілізацією, от тому і у нас немає ротації. Да? В тилу всі дуже сильно переживають і кажуть, о Боже, вони понад 100 днів на позиціях, бійці ТРО 165 днів провели на позиціях. А ви думаєте, чого? Бо нема ким мінять. А чого нема ким мінять? Бо твій сусід втікає від ТЦК. От у мене таке було. Я їхала у відрядження, ранок за мною приїхали водій, щоб їхати у відрядження. То есть вы понимаете, и что, логика понятна, менять неким, народу нет, потому что люди бегут от ТЦК. Чего они бегут от ТЦК? Да потому что они их бьют, убивают и так далее. Эти же истории есть или нет? Или это искусственный интеллект? И тут включается классный пропагандистский прием. Смотрите, а все говорят, у меня был случай. Да, там, я шел мимо, видел, там кого-то крутят, или там моего знакомого. Конкретно вот моего знакомого тоже запаковали. Вот конкретно вот есть сейчас такая тенденция, что если раньше все говорили, там, в каждой семье есть в любом случае дальний, близкий родственник или родной, или знакомый друг, так точно есть какой-нибудь друг, который на фронте в Украине, то сейчас это все распространяется на бусификацию. Всегда у каждой семьи сейчас все больше нет почти таких семей, у которых как-то через 5 рукопожатий условных никто не столкнулся с этой проблемой. Но манипуляция – это же искусство. Поэтому нужно говорить. Вот была у меня другая история. Значит, я такая иду, вежливые, ангелы-ТЦКшники.
проверяют документы у человека, а он убегает. Убегает от ТЦК, убегает от страны, убегает от своего конституционного обов'язка. Я бачу біля свого дому бус ТЦК, машину поліції, сусід, який тікає біля будинку, в якому живе чоловік, який воює на фронті. Ну, тобто, про що ми говоримо? Нема ротацій, бо є проблеми з мобілізацією. Недостатньо людей на позиціях, і через ці розрахунки проникають росіяни, і ми втрачаємо, скажімо так, Покровськ. Да. Мы втрачаем Покровск. Покровск втрачаем, поэтому. То есть, понимаете, в чем дело? Мы именно поэтому втрачаем Покровск. Теряем Покровск, потому что люди бегут от ТЦК. Хорошая, важная мысль. Это будет мейнстрим. Это будет тем, что ни на есть важным. Это есть и в вопросе нашего сегодняшнего эфира. Но Зеленский говорит, нет, Россия теряет больше. Ми маємо 25 тисяч втрат 200-х ворога за жовтень місяць, тільки завдяки БПЛА. Это вообще какие-то солдатские байки. Значит, 25 тысяч за октябрь. Это россиян, российских солдат дронами убило. Только дронами. А у нас же есть еще, не только дроны, у нас есть еще там другие, наверное, оружия, пистолеты есть, автоматы, есть эти самолеты. Гриппины, кстати, будет Украина собирать шведские в 2033 году. Представляете? Меморандум подписали. Есть другое оружие, но только дроны. В октябре месяце 25 тысяч убили российских военных. Представляете? Тут чітка цифра, тому що все це з відеопідтвердженням. Так як ви знаєте, у нас є програма, і ми даємо за відповідні дії з відеопідтвердженням, даємо додаткові бали. І тому тут чітка цифра. Плюс вважаємо без... Додаткові бали, это он имеет в виду вот эти Е-баллы. Ну, смотрите. Войну превратили в компьютерную игру. Ну, вот так. Значит, подбил чего-то, кого-то там уничтожил, ебал тебе на твое подразделение, на твою бригаду, а потом эти Е-баллы накапливаются, и ты можешь выбрать себе новое оружие. Класс! Прям как это, миссия какая-то. Эти игры, бродилки, стрелялки, ходишь, о, арбалет возьму, у меня тут есть столько-то очков. И вот эти ты покупаешь за эти очки вот это оружие. Поэтому обязательно видеофиксация, обязательно, чтобы надо было доказать, а то вдруг у тебя не настоящий Е-бал. Відеопідтверджень, плюс ще 2-3 тисячі. Це найбільша кількість втрат Росії з початку повномасштабної війни за один місяць. Це говорить про те, що ми збільшуємо кількість БПЛА компоненту на фронті, і відповідно більше втрат несе ворог, який і розпочав цю агресію. Ну, понятно, да? Они начали, вот, смотрите, рекорд 25 тысяч только беспилотниками, плюс еще 2-3 тысячи так, так покрошили, да? Поэтому беспилотники, все, 25 тысяч. Но тут внезапно, по поводу математики, сегодня просыпается Игорь Луценко, бывший народный депутат, сейчас тоже вроде как воюет. 21 602 человека в октябре. Именно столько убежали из армии за прошлый месяц. И это официально, ну вот как у Зеленского официально с видеоподтверждением, 25 тысяч видео у него есть, как уничтожаются россияне. Так вот тут официальный рекорд, да, плохой рекорд, говорит Луценко. Каждые 2 минуты из ВСУ убегает человек. Пока вы дочитаете этот пост, на лыжи станет очередной боец. Украина становится, и станет слабее. Еще на одного защитника. А враг станет относительно нас сильнее на одного человека. Напомню, что это только официальные данные, а на самом деле многие случаи самоволки и дезертирства не регистрируются. И проблема номер 1 в армии, и, соответственно, проблема номер 1 в стране.
армия, вот это ключевые слова, армия, которая откатывается, это армия, которая еще сможет как-то победить где-то. А вот армия, которая разбегается, которая от месяца к месяцу теряет все больше людей из-за дезертирства и бегства из частей, вот что реально опасно для существования Украины. Ну и понятно, что у нас там хватает дронов на фронте, хватает денег в тылу, у нас очень мало людей воюет. Те, кто сейчас на фронте, воюют с напряжением сил. Ну, короче, не хватает. Повторение вот того, что корреспондентка говорила, в принципе, понятно. То есть, вот вам два рекорда. Возникает тогда простой вопрос. Вот смотрите, октябрь, один и тот же месяц. А какие два диаметрально противоположных процесса? То есть, а представляете, если бы еще 25 тысяч, а если бы эти 21 600 остались, значит, больше было бы. Не хватает людей на фронте. Понимаете? Ну вот не хватает. Но Зеленского, скажем так, вот эти шероховатости в математике не волнуют. Его волнует другое. И на самом деле... Его волнует, как бы так выкрутить, чтобы не принудили к миру. Это потрясающе. На этом же совещании ему задали вопрос об Орбане и его поездке в Соединенные Штаты Америки. Ви ставите два запитання, з якими в більшості своїй, з якими Орбан приїхав. З тим, щоб давай якось вирішимо, щоб не постраждала наша нафтова залежність від Російської Федерації. Я впевнений, що він це буде піднімати максимально. Ну просто максимально. Але він повинен зрозуміти і наше відношення до цього. Ми не можемо дати можливості русским заробляти на цьому, на енергетиці. І навіть там, де нам скручують руки через ті чи інші контракти, зобов'язання і тощо, ми все одно знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було. О как! То есть, смотрите... Что мы из этого спича поняли? Что Украине выкручивают руки. То есть это не кремлевская пропаганда, это правда. Украине руки выкручивают, нефть давят сильно. И вот это публичное признание вот этого всего, это тоже... Раньше же это было как-то так вот, ну... на уровне домыслов, на уровне или как бы контекста. Да? В принципе, ничего нового Зеленский не сказал. Но он это сказал четко, прямо и ясно. Смотри, Орбан, шиш, а не российская нефть в Європу. Дуже добре, що в цьому зацікавлені Сполучені Штати Америки. Але ми, як країна, яка під агресією Росії, ми точно в цьому зацікавлені. І Орбан, який постійно проговорює питання з різними гравцями важливими, щоб вони вплинули на нас, ну, на мій погляд, повинен був будувати не на ненависті до України свою виборчу кампанію, а на дружбі. Дружба! Есть такой нефтепровод. На нем и надо строить. Смотрите, дружба. То есть, значит, Орбан, негодяй, ездит по миру со всеми лидерами, и вот это там нашептывает, наускивает их, говорит, эх, вы лидеры, Украина такая-сякая, Украина там эдакая, Украина еще чего-то. Надо дружить. Орбан не хочет дружить. На тому, що дивись, у мене є проблема, давайте допоможіть, як її вирішити щодо енергетиці. У него нет проблем. У него есть труба, у него есть контракт долгосрочный, у него есть обязательства, у него появилась Украина. Конечно, он будет ездить. На какой дружбе? О какой дружбе идет речь? Я объясню, о какой. Поделись. Поделись. Мы тебе нефть не будем. Ну, как это все эти годы было до этого? Мы тебе нефть не будем трогать, а ты нам чего-то вот такого. Мы тебе то... А это надо знать, как умные национальности договариваются. А він думає не про людей, про вирішення цієї проблеми, а про себе. І він здається, що на хейті до України він це зробить. Він не зробить. Чому? Ну, тому що ми не дамо. Ми не дамо русским продавати туди нафту. Питання часу. Питання наших позицій. Деякі речі ми просто не можемо зробити сьогодні, бо є багато різних залежностей в цьому пазлі.
Але картинку в пазлі ми все одно зберемо. І він це чітко розуміє, і ніхто на нас не зможе вплинути. Просто ніхто. І тому він блокує, він думає, що він заблокує нас в Європу. Ніхто не зупине розвиток України, шлях до Європи. Русські не змогли. Йому здається, що якщо це буде на півроку пізніше, або ще на Смотрите, русские не смогли какой путь для Украины? Они его и не блокировали. Ну, в Европейский Союз вообще не блокировали. В НАТО блокировали. В Европейский Союз не блокируют. И они, конечно, не смогли, потому что они этим не занимались. И об этом четко было неоднократно сказано, что Украина в Европу, да и ради бога, в НАТО, вот главный вопрос. Но здесь подмена же понятий. Здесь надо показать, какой Орбан плохой, чтобы, не дай бог, выборы не выиграл. А так он с Трампом едет встречаться, ну, на весь мир, как бы блеснет. якийсь термін, що це зупинить Україну? Ні. Але просто з кожним днем, з кожним місяцем йде зростання незрозумілих емоцій. Замість того, щоб товаришувати, бути гідними сусідами, будувати економіку передусім. Економіку. Замість цього ми займаємося якимись речами. Ми все робимо. Ой, господи, а что такое экономика? Экономика по-украински, это что такое? Экономика. Ну, это как бы опять эмоции. Понятно, здесь, понимаете, идет такой инфантилизм, там, говоришь на меня, переводишь на себя. Это четко читается, но почему резко захотел и таким выглядеть, захотел таким отверженным, протягивавшим руку дружбы к товарищу, собственно, Орбану Зеленский? Да вот почему. Да вот почему. Потому что Трамп принимает Орбана. President Trump, is there any chance you'll meet with Putin in Budapest at some point? Should Hungary be allowed to purchase Russian oil? Ну, в общем, вот так. Это они... Журналист кричит, возможно ли встреча в Будапеште с Путиным. Говорит, возможно, все. Там, смотри, вот у меня тут Орбан пришел. Вообще, к Орбану, точнее, к Трампу многие пришли. И даже сегодня есть, если интересно, посмотрите очень так подробно, с подтекстами, историческими линиями. С Семеном Ураловым мы говорили, рассуждали, точнее, он как бы давал этот расклад по Средней Азии. Такая сегодня, конечно, красавчик. Говорит, величайший вы, супер. Все выкупили эту историю. Все ее поняли. Все ее, ну вот прям прочувствовали на кончиках пальцев. И японка даже. Все. Надо, короче, Трампу, в общем, как бы не подмажешь, не поедешь. Не лизнешь, не как бы влезет. Понимаете? Поэтому все его как бы хвалят. И Такаев хвалит. Все хвалят, все нахваливают. Понимаете? Некоторые умнее, да? Некоторые нахваливают жену. Россияне, кстати, это первое делали, когда там о Мелании говорили. Ну и, понятное дело, очень бьются, чтобы там первые леди Украины и Америки встретились. И вроде даже встретились, какой-то там круговой фотосессии, есть фоточки даже. Сейчас вот Ермак пишут, много хочет протащить эту тему с детьми, возвращение детей. Сегодня там очередного подростка вернули, это активно пиарит Ермак, он сейчас сконцентрировался на этой теме, говорит, вот дети. Но Мелания тоже любит это. Ну, точнее, как, Мелания, понятно, любой, наверное, женщине приятно, когда ее там чем-то награждают или к чему-то, скажем так, номинируют, да, ну и Трампу, наверное, тоже приятно, что его супругу вот так хвалят. Вот сегодня, например, она в Fox Nation получила Патриота года. Fox Nation's Patriot of the Year, the First Lady of the United States of America, Melania Trump. Ну вот она, Мелания Трамп. Все, вперед, так сказать, на трибунку, награда. Патриот года Америки. Нормально, классно. Но об Орбане.
Значит, интереснейший диалог получился у Трампа с Орбаном. Трамп спрашивает, так что, Украина не может выиграть? А Орбан отвечает, ну, чудеса иногда случаются, да. Короче, позиции те же. Сенсаций с Орбаном не произошло. Значит, Трамп говорит, прежде чем мир, он, конечно, может случиться очень скоро, и мир скоро, и переговоры скоро, и к Будапешту, конечно, мы вернемся. Два главных месседжа, которые сказал сегодня Трамп на встрече с Орбаном. Номер один. Значит, это то, что надо выпустить пар сторонам перед переговорами. Ну, то есть, хорошенько отбомбиться. Что на самом деле, еще раз, ничего хорошего в этом нет. Этот пар, это означает убитые гражданские, убитые военные, разрушенные дороги, ЖД, мосты, ну, не знаю, предприятия, все, склады, все, убытки, понимаете, человеческие судьбы. Это плохо. Ну, вот так. Ну и второе, это то, что непосредственно он говорит о том, что мы готовы к Будапешту, ну, когда Путин остановится, ну, как бы он же не остановился, ну, вот пока не готовы. Захочет Путин остановиться, тогда, наверное, и Будапешт будет. Ну, вот так читается эта логика. Он об этом говорит вот сейчас в видео, но я бы хотел на антураж обратить отдельное внимание. И чё так бесится Зеленский? Вот чё он так бесится? Оп! Заметили? Давайте еще раз. Это Трамп так дирижирует. То есть, понимаете, в чем дело? Так, два удара по столу и, так сказать, показывает, кто задает вопрос. Но обратите внимание на антураж. Ровно те же тарелки, что и на встрече с украинской делегацией. Ровно вот все точно так же. Вот здесь, если, скажем так, видно, да, то венгерская делегация, да, вот она сидит напротив. Это вот Сиярта улыбается, да, вот этому постукиванию. Американская делегация выглядит вот так, ну, тоже Хексит. Кстати, Хексит что-то не надел галстук цвета венгерского флага, ну, или там какого-нибудь штата. Венс, Хексит, Орбан. То есть, вот так это все выглядит. Вот таким макаром. Трамп, понятно, там, да, дирижирует, всем рассказывает, чего, где, что да как. Ну, и Орбан сидит, это самое главное, Орбан сидит рядом с Трампом. Рядом. What is the main dispute with the Russians which prevent the Budapest summit with Putin from the basic dispute is they just don't want to stop yet. And I think they will. Ну, короче, если захочет Путин остановиться, то Будапешт будет. Это вот если коротко. Он вообще очень коротко отвечает по этому поводу, всем все понятно. Но Путин-то не останавливается. То, как разбирается украинская энергетика и все остальное, это, конечно, ужас. Павлоград, куда буквально несколько дней назад приехал Буданов, или проезжал мимо которого Буданов, все фотографировались, когда его отправляли гасить пожар в Покровске. Павлоград атакуют нещадно. Прошлой ночью ударили по ТЭЦ, выключили отопление, выключили свет. Сегодня тоже удары. Вот такое зарево. Налет дронов сегодня зафиксирован. Также активно применяются кабы на передовой. В общем, удары серьезнейшие. Есть такое там тексты Org.ua, без угла делится тоже активно вот этой инфографикой за август-октябрь этого года. Вот так выглядит география ударов по объектам электроэнергетики. Объекты электроэнергетики. Значит, вот мы видим там, да, Семеновка, Новгород-Северский, там, Лозовая, Днепр, Межевая. Ну, достаточно серьезное поражение. Это объекты электроэнергетики. Значит, а это конкретно ТЭС, ТЭЦ и ГЭС. Вот они, поражения. Бурштинская, Добробротовская, Киевская, Трипольская, Среднеднепровская ГЭС, Днепровская ГЭС. То есть это вот конкретно за тот же август-октябрь вот эти поражения.
Ну и еще один слайд – это российские удары по газодобывающей и газотранспортной и угольной инфраструктуре. Вот такие, скажем, компрессорная станция, угольные шахты, ГОФы. Вот так выглядит вот эта инфографика. Но понятно, что их больше, да, этих объектов, поэтому не такая карта, ну вот не настолько такая вот большая карта выделена. Ситуация на самом деле критическая. Покровск, значит, проигрывает Украина, потому что ухилянты. Надо выпустить в пар, вот его выпускают. Дроны летят по России, дроны там по заводам, по НПЗ. Соответственно, по Украине тоже летит. Вот так люди, да, вот, выпускают пар. Что, собственно, делает украинская власть в этой связи? Значит, ну, из оригинального выписывает подозрение заочно мэру Москвы Собянину, потому что он мобилизовал на войну против Украины 990 тысяч человек. Плюс вот эти пункты там очень современные развернул, когда человек одним днем может всех пройти, все собрать и, ну, как бы, ну, классно. То есть удобно, современно. Москва. Вот таким вот образом поступает украинское руководство. Это, кстати, удивительная история, потому что, ну так, мэров же много городов, они же тоже примерно этой работой занимаются. А вот СБУ, наверное, будет выписывать подозрения всем остальным, ну, по численности, кто меньше, кто больше призвал. Кого призывает Украина? Я, если честно, был обескуражен этого сообщения в одних из пабликов-миллионников, проофисных, проукраинских, таких отъявленно патриотических. Сообщение. Значит, благодаря совместному проекту Запорожской облгосадминистрации и областного ТЦК в регионе наблюдается наплыв колумбийских защитников. Значит, ТЦК вместе с Запорожской областной администрацией, 1000 защитников, 1000 колумбийцев уже официально служат на фронте, преимущественно на запорожском как раз направлении, выбирая его за лучшие условия и сильное боевое побратимство. Я в шоке. То есть, как предстать, как вот выделиться среди прочих облгосадминистраций? Каким вот образом? Вот таким. В Запорожской области особо хорошие условия. Особенно хорошие условия для колумбийских защитников. Колумбийский защитник. О как. Но это какая-то новая формулировка. Короче, 1000 уже служат. Ну, а, соответственно, наплыв в регионе. Это, наверное, те, которые учебку проходят и так далее. То есть, Собянину подозрение за то, что он там набор устроил, а эти вот колумбийцев набрали. Нет, сегодня тоже Сибига вышел и сказал там 1300 или 1400, ну, около этого, африканских в российской армии служат. Ну, они-то знают. Но заметьте, ну, мы сами рассказываем про колумбийских защитников. Хвастается Запорожская облгосадминистрация этим. Хвастается. Они какие-то там доплаты, видимо, предусмотрели, или там, я не знаю, какие-то другие условия. Пайки, может, какие-то дают усиленные. Ну, что еще может подкрепить боевое побратимство колумбийцу? Что еще? То ли дело, ну вот, например, что по этому поводу думает Виталий Ким. Тот вообще поделился мечтами о том, что через 10 лет Украина будет в Европе, будут 2000 евро зарплаты, 1500 евро пенсии, и вообще будет красота. Ну, это когда? Через 10 лет. А что сейчас? Сейчас такі мислі інтересні у Кіма. Останнього разу, як я сказав, таке взяли із контексту і потім рознесли. Через 2 місяці війна закінчиться. Так, сказали. Хоча я казав, я думаю, особисто від 2 до року. Так. Тоді я без терміну скажу, що ми знаходимося на тій точці, я теж спочатку це говорив, коли вже прийняття. Тобто, коли всі сподівалися завтра, 2-3 тижні, потім це буде дуже довго. Зараз, в принципі, перестали люди цікавитися,
Та це вже було 100 разів. 100%. І слухати не буду про те, Так і що. є. Тобто, коли цей етап відбувається, це означає, що точно скоро можливо закінчиться. Щодо росіян, їм дуже боляче по економіці. Вони починають відчувати і санкції, і саму економіку. В них катастрофа в бізнесі. Вони не кажуть про це, але одна справа, коли ти побудував танк за 80 мільйонів доларів і його продав, ти молодець. А інше, коли ти його побудував і тобі його спалили через 2 дні дроном за $1000. Це різні речі. То есть, смотрите, у россиян все плохо. Вот все говорят, Украина, где ваши танки, где ваши там все. А зачем нам там за миллионы чего-то там, да, строить? Дроном за $1000 все палится. С экономикой беда. Вообще, что там-то Россия? Что там-то? Успокойтесь. Там вот это передергивают меня 2 месяца. Я говорю, 2 месяца год. Не надо там передергивать. Все вот так. Ким, смотрите, уверен в себе. Когда-то вот говорили о том, что он в танчики играл. Его жена говорит, давай сделай хоть что, вставай с дивана, а то сопьешься со своими корешами. Он говорит, ну ладно, пойду Зеленскому помогать. И вот видите, как помог. В войне он пригодился. Гляньте, какие потужные вещи, говорит. Россия, все, кирдык. Да и вообще россияне. Вот если россияне без света будут сидеть, как украинцы, они быстро сдадутся. Неможливо. Я не буду коментувати там ринок палива, переробки і те, що наші збройні сили там, не знаю, там в відсотках 10-20 спалили 30. переробки. То привіт Чарлі та 14-му полку СБС, окремо від мене. Тобто їм важко. І це примушення до миру, яке зараз нарощується з боку України. Тобто в нас зараз, ми там звикли до цього, да? Ми перейшли цю грань, а росіяни ще не відчували, що таке сидіти без світла, без... Зараз будуть, тому думаю, що це приведе до зупинки щонайменше. Вот так вот. К остановке это к остановке приведет. Понимаете? К остановке. Они вот посидят без света, и все закончится. Ну как закончится? Остановится. Остановится. Вообще, конечно, очень много таких ударов по Путину мы вообще даже не совершили. Вот есть такой Микола Томенко, он делится своим впечатлением на этот счет. Удар по Путину главный надо было провести раньше, в 2020 году. Перепись населения сделать. Представляєте? Я вже мовчу про те, що серйозну помилку я допустили попередні уряди, тому що Зеленського уряд теж допустив, коли був Дубілет, який не знав, що таке перепис. Ми з 2002 року перепис не проводили. Друзі, повірте мені, як людині, яка в ПРООН працювала над подібними проектами, що ми пропустили 2 переписи. Перепис проводиться кожні що 10 років, плюс-мінус 1 можна посунути. Тобто в 10-му пропустили і в 20-му пропустили. Тобто, аби ми в 20-му році, наприклад, провели перепис, значить, ми вибили б Путіна, дуже серйозний аргумент, тому що кількість росіян була б в рази менша після 14-го року, після Криму і так далі. Ті люди, які приїхали з Росії, вони б записалися українцями, це абсолютно очевидно. Ми так побачили, як порівняти перепис 89-го і 2002 року, ми побачили, як цифри змінилися. У нас би цифр не було, які Путін маніпулює. І угорських цифр не було, повірте мені, таких і так далі. Вирішили в нас велике, значить, молодое покоління, що це якась совдепія, як мені казали, там я виступав на телебаченні, це Томенко, це совдепія, перепис. Вони думали, що перепис – це порахувати людей. Там більше 10 параметрів оціночних. Мова, національність, там освіта і так далі. Да, ну вот здесь Томенко, смотрите, с одной стороны он, конечно, прав, с другой стороны он, опять-таки, Томенко еще тот товарищ, он понимает вообще логику. Вообще, я так заметил, действительно, вот это вот поколенческое, они не понимают вообще, как действует Путин, да, что у Путина, на все есть, определенно бумажка, понимаете? Вот бумажка. Вот сегодня разошлась эта концепция по миграционной политике, тоже эта тема в России сегодня поднималась, и вот тут все в Украине навели резкость и увидели один из подпунктов создание условий для возвращения, в том числе из-за рубежа, жителей Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Запорожской, Херсонской области, покинувших место постоянного проживания в период проведения специальной военной операции. То есть это документ, это концепция. Она утверждена, принята, тема миграционная в России поднимается, и вот там есть такой пункт. То есть это четкий пункт по документам. Все по документам. То есть по документам они должны вернуться.
из-за рубежа. И надо вот содействовать, так сказать, чтобы они вернулись со всего мира, в том числе из Украины, после войны, после вот как у них по документам проходит СВО. В чем Томенко прав? Говорит, так сделайте, провели перепись, одну перепись, вторую перепись населения. Покажите, смотрите, у нас вот все украинцы. Орбану покажите. Орбан, у нас, смотрите, вот эти венгры, которых ты считаешь венграми по переписи 2001 года, это украинцы уже. Они себя украинцами. И мы вот официально. А почему? Потому что есть бумажка, официальный референдум. Все, не надо нападать, не надо тут русских нет. Ну как, по национальности, может, и нет, но люди же, когда к ним приходят, они ж не скажут так. Поэтому на бумаге нет. Понимаете? Но проблема в том, что это надо было делать тогда. Это такой ушедший поезд, и тут как бы не переиграешь в этом плане. Уже. А сейчас это жители Луганской, Донецкой области, Запорожской, Херсонской. Запорожской и Херсонской. Херсонской еще вернемся. Лукашенко, собственно, тоже зовет к себе в Беларусь украинцев. Но, думаю, простят меня украинцы, мы же ведь соединяем берега, в том числе и для них. Мы открыты, пожалуйста, проезжайте, украинцы. Значит, соединяем берега – это открытие моста через Припять, понятно, на территории Беларуси. Вот, ленточка, все как положено. Флаги. Мы с удовольствием вас примем, вашим семьям, вашим детишкам, обеспечим такую жизнь, как белорусам, в плане образования, здравоохранения. Многие приехали в Гомельскую область и работают, мы готовы их принимать. Для нас, украинцы, это благо. Это очень трудолюбивые люди, понимающие нас, разговаривающие на одном языке. Но, тем не менее, беда. Беда пришла в дом нашего соседа. Думаю, что устаканимся мы с этой проблемой. Это уже не ваша беда, больше это моя, но тем не менее обеспечить маломальски нормальную жизнь государство и президент обязаны. Что ключевое здесь? Понятно, что Зеленский сегодня реагировал на это, говорит, вот, раскритиковал Лукашенко, мол, в 4 утра ракеты полетели. Начало имеется в виду масштабных боевых действий, бомбежка там 22 году, 24 февраля. Смотрите, эмоции Зеленского, в принципе, по ситуации с Орбаном сегодняшней, все о Зеленском понятно. Важно другое. Он говорит, я как президент, значит, вы об этом не думаете. Я президент, это моя задача обеспечить нормальную жизнь. Я думаю, смотрите, все же набросились на то, что он там украинцев зовет, вот это, ах, негодяй, там туда-сюда. А я вот что-то вот на эту фразу обратил внимание. В смысле? Вы слышали хоть раз, чтобы выходил Зеленский и говорил, это моя задача. То есть вот этим занимаюсь я. А вот этим занимается там, не знаю, там кто-то еще. И будет с тебя спрос. Или там буду перетрахивать. Помните это, как говорил Лукашенко, когда-то его знаменитая фраза? То есть конкретно говорит, это моя задача обеспечить нормальную жизнь. Я очень бы хотел, я вот прям в памяти перерыл, даже листал там по каким-то своим... Но не было этого у Зеленского. Может, я забыл, может, вылетело. Может, в 2019 году так говорил, что моя задача, это моя работа. Вы об этом уже не думаете. Я вот буду думать, как вот... Ёлки-палки. А Зеленский ответил, как обычно, в роли там, как бы пацана в кедах, там, да, вот этого обиженного, вот такого дерзкого подростка. Дерзкого подростка. По поводу того, что там в Херсон, да, из Херсона, скажем, люди из-за рубежа, да, могут вернуться в Россию. Это будет принципиальный пункт политики государства в документах Российской Федерации. Зеленский тоже говорил на этом совещании преснопам'ятним о Херсоні. Далі окрема доповідь командуючого сил безпілотних систем і окреме велике завдання. Ми розробляємо і буде розроблено найближчим часом програма, яка спрямована на посилення захисту неба Херсону, боротьби з ворожими БПЛА. І ми розуміємо цю програму, вона сьогодні була представлена, вона вже готова.
підтримали цю програму, і я попросив розробити відповідну програму для всіх прикордонних міст найгарячіших громад, скажімо так, які на гарячому напрямку знаходяться. То есть, смотрите, тема на самом деле вопиющая. Херсон, он постоянно под налетом дронов и так далее, все понятно. Но вы слышали, как вот Лукашенко говорит и как говорит Зеленский? Мы разработали, я попросил подготовить. Вот что... И вроде как, ну вот, если вслушиваться в слова, ну вроде то же самое все. Ну то же самое. Смотрите, как заботиться о Херсоне, ПВО и все прифронтовые города, чтобы вот сбивалось все. ПВО, дроны-перехватчики, программа целая. Понимаете? Ну классно же. Классно. Я попросил, вот нам презентовали, мы подготовили. А тут говорит, нет, говорит, это моя задача. Я это буду делать. Этих слов, вот вроде как разница. Кто-то скажет, ну, смотрите, сильно общо, говорит Лукашенко, сильно конкретно Зеленский, они говорят о другом, ну, в принципе, об одном и том же, чтобы обеспечить нормальную жизнь в том же Херсоне. Или, например, да, на территории Беларуси для тех же украинцев, которых зовет Лукашенко. Они научились так говорить везде. Вот все. Даже вот, возвращаясь к Покровску, даже вот он говорил, значит, вот тут, конечно, я не буду говорить, перебирать хлеб, забирать у военных, Зеленский, это скажет Гнатов, начальник Генштаба. Ну, от дошло слово Гнатову на том совещанні сьогоднішньому. Стосовно обстановки на Покровському напрямку, вже сьогодні пан президент казав, що це один із найгарячіших напрямків на сьогоднішній день. Противник не відмовляється від спроб захопити Покровськ і створити умови для оточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Ці наміри насправді вже тривають більше року. Вони намагаються створити там умови для того, щоб захопити це відносно невелике місто. Смотрите, вы заметили, что это четкая методичка. Это Подоляк им писал. Это сформированный нарратив, разосланный, все выучили, от зубов отскакивает, одними даже теми же словами. Одинаково построены предложения. Как президент говорил, понятно, Подоляк президенту написал, все выписали четко и все по струнке смирно одно и то же, ибо разнобоя хватило неделю назад, когда это все комментировали. Все четко, значит, да, будет вот так. Ну дальше что он говорит? Дійсно, там створена певна перевага в силах і засобах противника. Да ладно, некоторое преимущество? Так там 300 человек. В смысле преимущества? Ничего не окружено. Все нормально. Так преимущество. Вони інфільтрувалися частково в міську забудову, особливо на південній околиці цього населеного пункту, і намагаються таким чином створити осередки для того, щоб продовжити далі наступ. Всі рішення, які стосуються проведення цієї операції, будуть прийматися військовим командуванням. Це точно не публічна історія, але про наслідки рішень, коли вони будуть прийняті, коли це можна буде оприлюднити, суспільство буде повідомлено. Зараз в інтересах, перш за все, оборонців міста, зайва інформація публічна точно не сприятиме їм виконанню їм завдань. Поняли? Ничего вам не скажут. Значит, смотрите. 300 человек в городе, на юге там какие-то жилые дома, куда-то там они проникли. Рёбке дурак. Вот эти люди защищают вас. Ну, то есть, и так они... Скажите что-то? Не, ничего не скажу. А чего? Так мне нечего сказать. Скажу, ничего не будет. Это военная тайна. Все, мы переживаем за тех, кто защищает Покровск, поэтому ничего не скажем, ничего не... А что вышли? Зачем тогда с Гнатовым совещание? Зачем в преамбуле Зеленский говорит, тут я не буду говорить, тут Гнатов скажет. Вот вышел Гнатов, сказал, ничего не скажу. Они написали, выучили методичку, зазубрили и рассказали. Ну вот как-то так, понимаете? Вот таким каким-то макаром. Ровно так же сегодня предстал Шмыгаль. О нем вообще, он как вот эта вот рыба, так ушел под воду, там, на дно. Раз, ну, потом раз, немножко всплыл, там, что-то сказал. Контракты. Вот в этой ситуации абсолютного ужаса Покровска Шмыгаль контракты
представил. Смотрите, не Зеленский представил. Это не инициатива президента, чтобы вот конкретно вот столько, или конкретно на такие сроки, или конкретно вот это. Зеленский отпихивается от этой ответственности. Шмыгаль, а ну расскажи, какие контракты готовят? А то Радио Свободе еще там дня 3-4 назад все слили, а мы тут ходим и не в курсе. Денис Анатолійович, По контрактах. про контракти. Дякую. Отже, за дорученням президента ми таку роботу почали. Це стосується загалом реформи армії, переведення армії на контрактну форму навчання, на контрактну форму служби. Контрактная форма обучения. Браво. Оговорка мощная. Перепрошую, відповідно, модель контракту передбачає можливість обрання як посади, так і місця служби. Контракти стосуються всіх і в першу чергу спрямовані, власне, на діючих військовослужбовців. І діючі контрактники, і діючі мобілізовані матимуть право. Смотрите, тут, значит, абсолютный антикриз пошел, потому что все сказали, ну, простите, какие контракты? Тут в БУС пихают, тут люди без ротации, тут еще что-то, а тут контракты с миллионными выплатами на 2 года. В общем, если подписал на год, то нет у тебя потом отсрочки на год. Если на 2 года, то есть. Если на 5 лет, то ты отработал как бы контракт, и потом год могут тебя вообще не трогать. Вот такая профессиональная армия. Я хочу обратить внимание, вот сейчас дослушайте Шмыгаля, я хочу на Зеленского обратить внимание. Укладати такі контракти. Термін контракту від 1 рік, 2, 3, 4, 5 років, тобто можна обирати. Єдине, що після 2 років і більше терміну контракту буде надаватись відстрочка від мобілізації у час воєнного стану на 12 місяців. Це приклад, як і для контракту 18-24. Для однорічного контракту такої можливості не буде. Тобто можна підписати однорічний контракт, але він не передбачає, єдине, чим він відрізняється, він не передбачає 12-місячної відтермінування. Сьогодні ми обраховуємо і обговорювали, президент уже сказав, розмір ось цього базового грошового забезпечення для контракту було проведено Генеральним штабом, Міністерством оборони, більше 5 відповідних досліджень, опитувань серед військовослужбовців, і відповідно таким базовим рівнем вважається 50-60 тисяч гривень оплати, що і президент сьогодні озвучив, що ми беремо за основу для подальшої розробки контрактів. Розробка контрактів передбачає зміни у законодавство і в декілька постанов Кабінету міністрів України. Зараз ці документи в роботі, власне, частина з них знаходиться на погодженні в ЦОВВ. Як тільки вони будуть готові, я думаю... Он как бы здесь, но как бы не здесь, да? Но изменения, конечно, очень интересные, изменения, конечно, очень важные, изменения, конечно, очень нужны. Где деньги на эти изменения? Вот же главный, собственно, вопрос. Вже на початку наступного року це буде внесено відповідно для розгляду і публічної уваги. Розгляду до Верховної Ради саме? Зміни в закон для того, щоб річний контракт. У нас немає в законі терміну річного контракту для людей віком старше 25 років. Тобто для цього треба змінити законодавство, щоб така змога появилась. Ну і відповідно підзаконка, нормативні акти. Зараз це в роботі і на зовнішньому погодженні. Як тільки буде вже все остаточно погоджено, ми представимо публічно. Значит, они вот хотят, чтобы контракт на год, год отработал, отслужил, все хорошо, не убили, живой, получил денежку и все. И следующий переподписал, да. Ну, если не переподписал, то тебя как бы мобилизуют все равно на этот контракт, да? Ну, вот. И как бы это все встегивается, что сейчас вот эти солдаты военные, но тут же как, тут же надо понимать, условно, все же понимают соотношение. Гипотетически, сейчас там непонятно, никто не владеет ситуацией, на передовой условно 150 тысяч человек. Все остальные 650 сил обороны, они в тылу, обеспечение там, и так далее, там, на ротациях, в общем, всегда на острие условно 150, так 650. Это, я говорю, не точные цифры, эта ситуация меняется в зависимости от разных причин, но, в общем, острие, которое получает большие деньги за боевые выходы, и то только за выходы. Вот у тебя сегодня день боевых выходов, тебе галочку поставили, насобирал 30, получил свои 120. Ну, это вот сейчас. А все остальные получают 20, 30, ну, там, где-то 40, в зависимости от специализации, специальности, не на передовой, тысяч и все.
Вообще там ходовое самое 20 тысяч гривен. Все, тебе зарплата и так далее. А ну ты можешь подписать контракт. Но ты его будешь подписывать, и ты в любом случае окажешься прямо на передовой. И ты не доживешь до этих всех выплат, которые за 2, за 3, за 5, за 10 лет дают тебе в рассрочку. В общем, Намахалова конкретная, красивая, замечательная. Контракты на год вводят, и по ним будут всех прогонять. Мол, давай сначала на год, а потом уже дальше. Выплата там тоже предусмотрена. Потому что рассрочка. Ключ рассрочка. Сразу платить не надо, надо по частям, а там то ли гривни не будет, будет вместо казначейства скарбница, а вместо копейки шаг, то ли человек просто не доживет. Этой инициативой Зеленский, с одной стороны, одни говорят, что он как бы заканчивает войну и переводит на контрактную армию, и все будут, в общем, да, контрактники, вот такие, профессиональная армия строится, но на невоенных лекалах. Но вводить это во время войны, это означает запускать сильнее мясорубку. Я не просто так вам показывал, когда говорил Шмыгаль, Зеленского. Мимика Зеленского интереснее. Тут вышел Микола Верес, неизвестный телеведущий, этот инфлюенсер, журналист, і говорить, що перестали йому вірити. Таке враження, що добігає кінця доба поваги до президента. Це така звичайна такий український стиль, я би сказав. Я маю на увазі, що і не тільки український, радянський також. Я пам'ятаю, я такий старий, що пам'ятаю, коли Клінтон і Собчак були чоловіками, а не жінками. Хорошая шутка, что Клинтон и Собчак это были мужики, а не женщины. Клинтон президент, Собчак, да, руководитель Петербурга, отец Ксении Собчак. А сейчас это как бы Собчак, это понятно, все говорят фамилию, это Ксения Собчак, а Клинтон это Хиллари Клинтон. Нормально. Но он тут заходит на очень опасный лед. Во-первых, значит, это не, как бы, не в Зеленском дело. Вы понимаете, это не в Зеленском дело, это мы просто украинцы такие. Да что там украинцы? Советские люди все были такие. Подожди, так украинцы что, плоть от плоти совок? Так вы же совок вытравили. Вересень, що ти несеш? Всі думають. Я пам'ятаю, як в захваті всі були від Горбачова, просто, а потім прокльони через 3, 4, 5 максимум років були просто суцільні прокльони. Потім доба Єльцина настала, який він прекрасний, який він чудовий, який він... І через 3, 4, 5 років знов страшна людина. Ну, тоді Україна і Росія були дуже близькі, і очевидно, що цікавилися українці, що ж там Москві. Треба зазначити, що українці набагато швидше реагують. Там, умовно кажучи, президента Ющенка почали матюкати буквально за півроку, ну, може, 7 місяців максимум. Кучму теж десь за півроку. Кравчука, ну, десь за рік, може, 1,5. Ну, Януковича з перших днів, ще до того, як він став президентом. Смешно. Януковича сразу начали все ненавидеть. Вот даже еще и не стал, а все равно все. Спасибо жителям Донбасса за президента, мы помним. Да-да-да. От, Порошенка там теж за 2-3 роки почали. Ну, а Зеленський якби витримав, тому що він був пару років без війни, а потім почалась війна, ну і от настав його тяжкі години, настали хвилини, тому що він не зробив, все жахливо. Вот так вот. Что бы он ни сделал, все плохо, все не то, все не так. Но это не в Зеленском дело, поймите. Это в украинцах дело. Вообще какой-то неудобный народ достался Зеленскому. Он же как бы избирался, он шел, вроде как один народ избирался, а тут сейчас вообще не пойми кто. Абсолютно не пойми кто. Все пытаются каким-то образом вот это провилять, отпетлять, вот это все хитрить. Негодяи какие. Вообще непонятное. Слушайте, да и европейцы такие. Ну, прости господи. Ну вот сегодня отменили россиянам мультивизы. Выходит Кая Каллас, говорит, трудно оправдать развязывание войны и ожидание свободного передвижения по Европе. ЕС ужесточает визовые правила для граждан России на фоне продолжающихся сбоев в работе беспилотников и саботажа на европейской территории. Путешествие в ЕС – это привилегия, а не данность. Потрясающие слова Кая Каллас, потрясающие. Короче, а что приняли? Ну, все, как всегда, середина наполовину, длинные визы, значит, выдавать теперь не будут россиянам. Мультивизы, многоразовые, в общем, долгосрочные.
Теперь поездка в Европу, виза. Поездка, виза. Причем это те, которые на территории России. Те длинные визы, которые не на территории России, собственно, будут выдавать. Те, которые мультивизы выдавались на территории России в Европу, до конца их срока действия они годны. Ермак недоволен, говорит, что это вообще, мы тут туризм, вообще надо их всех этих россиян, всех выгнать, вот это все. Но европейцы, видите, не такие. Звучит потужно, а на деле очень бюрократично зашифровано и вот так, да? То есть не такие уже европейцы, не такие украинцы. Вот это и хитрость вот эта природная. Вот это вот все. Вот зовет Лукашенко, говорит, приезжайте, а как поехать? Ну надо же как-то проехать, блокпосты хотя бы как-то проехать. Придумали, представляете, украинцы как блокпосты объезжать. Вот так вот себе цепляю и поехала через блокпосты. И что они мне скажут? Ничего не скажут. Делаем магниты. 30 на 30 с 250 гривен. 250 гривен кидаешь магнит, и ничего тебе никто не скажет. Да, и никто тебе, и не поинтересуется. Все, ГУР, Буданова, да, ну, нормально, 250 гривен, и пожалуйста. Вообще, конечно, сравнению мало что поддается, и очень сложно сравнивать. Вот это вот там россияне в миграционную политику вписывают жителей этих территорий из-за рубежа. Это долгосрочная программа. Будут, видимо, после войны. Это тоже может быть частью подготовки к завершению войны, чтобы людей из Донецка, из Луганска, из там, Бердянска, Мелитополя, чтобы они могли вернуться. Это, кстати, очень такой позитивный сигнал бюрократический. Но вот все сравнивают же, да? И очень много, я вот прям, ну не знаю, постов посвящает, например, Центр противодействия дезинформации ситуации в Мариуполе. Мол, смотрите, как губы навели россияне в Мариуполе, да? А на самом деле ничего не делается. Вот сегодня показывают и показали, и проанонсировали, что в начале декабря в следующем месяце откроется объект могила. Объект просто адский. Споры, в общем, тянутся до сих пор, что это было. Русские сбросили бомбу или подорвали изнутри. Там всякие европейские, западные расследуют. Это 22-й год. Понятно, что они все, как бы, все расследователи тогда говорили, что это сброшена была бомба на место, где укрывались люди. Речь идет о драмтеатре Мариуполя. Вот так он выглядит сейчас. То есть его отстроили, видите, клумбы, внутренняя отделка, драмтеатр с зияющими просто дырами внутри, с надписью «Люди», с жертвами. Вот какой вид сейчас приобретает. Вот таким вот образом это все с елочками, да, с барельефами. Вот так, ну, проанонсировали, подсветка, да, вот проанонсировали, что будет готов в декабре месяце. А что с украинской стороны? Тоже, смотрите, другой анонс. Вот возьмем Львов. Там есть драмтеатр, там есть красивые места, а там строят другой объект. Крематорій. 60% робіт вже виконано, темпи дуже хороші. До кінця року вже має бути весь конструктив готовий. До речі, пічки, вони виготовляються в Іспанії. До кінця року їх вже мають привезти сюди, монтаж. Ну і наступного року вже благоустрій території. Маємо надію, що на весну вже крематорій запрацює. Есть, ну, там, разные... Это, кстати, модно там по поводу недвижимости за границей. В Киеве тоже начали, в Одессе. Ну, когда пришли застройщики и начали строить какие-то там жилье. И они там, риэлторы, снимают обзоры. Вот это обзор мэра города Львова на 4-м году войны на крематорий. Печки испанские. И громадяне такие смотрят, львовяне такие: о, испанская печка. Вот это я понимаю. Вот это для людей все. Понимаете? То есть меня в испанской печке, пожалуйста.
ви ж розумієте, що дуже багато львів'ян заповідають кремацію, і сьогодні треба везти до Києва. До речі, в Києві чи в Дніпрі орієнтовно там 50 плюс людей власне заповідають кремацію. Взагалі в Європі це 75%, там в Японії там взагалі 90%. Тому це має... На внешний рынок можно выходить. Чего? Нормально. Привезли, сожгли, в урну вытрусили, все, отдали. Там пускай или стоит в горшке, или там, прячьте на кладбище. Має бути, це важливо. Ну і саме важливіше, власне, кремація це буде дешевше, ніж класичне поховання. Дякую всім, хто важко працює. Слава Україні! Потрясающий ролик от мэра Садового. А кремация дешевле. А? Послушайте, тут уже, когда тебя не стало, уже все равно дороже, дешевле, все. Главная цена — это твоя жизнь заплачена. А так дешевле. А мы тут испанские печки, они вообще там жгут вот так на раз. То есть крематорий во Львове. И там благоустройство сделаем обязательно, там плиточку, брусчаточку положим, красивые кустики в крематории. И на весь мир, и в Киев не надо возить, смотрите, как хорошо. Здесь все рядом, под рукой, дешево и сердито. А для кого это? Для львовян. А для кого? Ну, для тех, которые стремятся в Европу, так сказать, воссоединиться с европейскими всеми обычаями. Я против кремации. Ну, вот это мое личное. Я понимаю, я знаю, что это кто-то говорит, это, я знаю, я принимаю все аргументы. Но я просто... Напишите вы, вот вы как относитесь к этому? Вот как вы относитесь? Как это мэр города Львова выходит и рассказывает... Ну, то есть я против не потому, что я против, что я православный, я за предание земле. То есть я не против там этих людей, которые за кремацию. Я понимаю все. Всех понимаю. Но моя позиция такая. По-христиански надо. По православным канонам. Ну, есть... Но погодите. Во время войны, на 4-м году, ты строишь крематорий во Львове с испанскими печками и радуешься, гордишься этим. Ровно, недалеко. Вот, ровно. Що вам потрібно? Просто запшикали газом. Просто запшикали газом. Остановили, запшикали газом. Это ровно. Вот это Одесса. Парень вышел на пробежку, без телефона, без документов, просто бегит себе по Одессе. Гляньте, как на него накинулись. Смотрите, прям всей толпой. Вот так вот. Мужики там на камере видеонаблюдения комментируют. Это что-то с чем-то, смотрите. А он спортсмен, говорит, да я пробежка, они его и так, и сяк, и подсечку пытаются сделать, и за шкирку, и все. И засунули. Это вот так. Вот так происходит. Пауза и побежали. Туда в тачку и ускакали, блядь. И ускакали, да. Ну, походу вырубили, наверное. Да, походу вырубили. Почему? Потому что он так живо сопротивлялся все это, а тут не сопротивляется. И в этой стране нам говорят, а крематорий дешевле. А давайте крематорий строить. Или вот этот не хочет в крематорий, не хочет умирать в Днепре. В очках, там, с лишним весом, вот это все. Он без последних сил цепляется за дорожный знак. За дорожный знак уцепился. И они его отцепляют руки, вот это все. Пятером. Женщину сразу так раз, женщина, вы в сторонку, вы тут ни при чем, давайте. Они там ходят, возмущаются, чего-то кричат. Все, потянули, погребли. Ну так. Днепр. Днепр. Сегодня в Днепре
Исполком Горсовета запретил публичное использование русского контента в городе. Мовный омбудсмен сообщила Ивановская. Она приняла решение. Значит, публичное использование любых культурных продуктов, созданных или воспроизводимых на русском языке. Представляете? Я вообще считаю, что надо признать бусификацию российским культурным продуктом. Нет, не в обиду русским, не в обиду россиянам, а просто чтобы вот, ну как, хоть как-то запретили. Но это же на весь мир, это же позорище. Ну вот, а им нечего, ну, исполком вот чем занят. Не этот мужик, который там всеми правдами и неправдами, там были еще видео там разные, что «я не хочу умирать», кричит мужик, его крутят и вяжут, понимаете? Вот Ковель, пожалуйста, замечательный Ковель. За руки, за ноги потянули. Но ему удалось там встать как-то, рвануть в сторону. И вот он побежал. Его сбили машиной. Он спотыкается. Там крики дикие, женские. Но не хотят люди ни в землю, ни в крематорий. Не хотят. Харьков. Снято с видеонаблюдения домофона, вот частный сектор, дома. Останавливают велосипедиста. Ну, он все нормально, говорит, мне все хорошо, с документами, все. Не, никуда не поедешь, держит его за велосипед, давай показывай. Достает телефон свой, резерв плюс. Да плевать им на резерв плюс, бус уже подъехал, вот он. Вот он. Из него уже вышли товарищи, говорит, пошли. Да подожди, я показываю. Не, пошли. Да куда пошли? Нет, вы что? Ну, потом они так помялись, долго внимание привлекать нельзя, оценили велосипед какой хороший. Ну и давай слазь. Вот лицо этой мобилизации, город Харьков. Вот так оно выглядит. У него лицо как перед смертью. А потому что он не знает, что с ним дальше будет. Все. И харьковчанин, и велосипедист. Все, собственно, да. Все на месте. Кричит, все, по лицу, голову засовывают. Давай, нет, я не поедешь. И велосипед пригодится. Ужас, что происходит. Тот ноги пытаются впхнуть, тот в раскорячку. Ну и вот это вот люди наблюдают у себя в видеонаблюдении. И вот здесь вот видите, как тоже стоит одинокая фигура, судя по всему, женщины. И смотрит, и сделать ничего не может, понимаете? Пока вот его пакуют и увозят. В Одессе с велосипедистом произошла вообще интереснейшая история. На днях, значит, случай. 41-летний гражданин едет себе на велосипеде, останавливается бус, выскакивает хлопец, толкает его, тот сильно ударяется о раму, там, о решетке, падает чуть ли не замертво, и тот уезжает. Вот смотрите, тоже камера видеонаблюдений. Останавливается бус, выбегает хлопец, оп, переломы ребер, сотрясение мозга, ужас. Но тут всех насторожил вот этот момент, смотрите. Он что-то, опять не видно до конца, но виден какой-то предмет. Вот, если интересно, то можем, собственно, попробовать увеличить. Значит, виден некий предмет, который этот парень, как бы, да, поднимает, забирает. То ли телефон, то ли что это. Забрал и все. А мужик, он корчится с поломанными ребрами.
Бус уехал, он остался со своим велосипедом и с чем-то забранным. То есть это фактически гоп-стоп. То ли лопатник, ну, кошелек, то ли телефон, то ли что-то он забрал. Но в сводках об этом не сказано. Сказано, что полиция задержала 19-летнего Халид Т., причастного к нападению на велосипедиста в Одессе. Инцидент произошел утром 6 ноября на улице Базарной, 18. По данным следствия, молодой человек выбежал из микроавтобуса Mercedes-Benz, в котором находился вместе с сотрудниками Приморского ТЦК, и, пробегая мимо, умышленно толкнул 40-летнего мужчину, ехавшего на велосипеде. Пострадавший ударился о металлическую дверь и упал на асфальт, получив тяжелые травмы, множеские переломы ребер, лопатки, бедренной кости, ушиб легкого и пневмотаркс. После случившегося вместе с представителями ТЦК Халид Т. скрылся на том же автомобиле. Пострадавшего госпитализировали в тяжелом состоянии, расследование продолжается. Что он поднимал, свое ли, чужое ли, вообще непонятно. Но на камерах это есть. Вот как, вот такие велосипедные страсти. Знаете, вот это вот, крути педали, пока не дали. И в это время, во время такой жуткой, беспредельной бусификации, беспредела вот этого, во время всего этого, нам рассказывают историю с Джоли. Появляется охранник Джоли, которого якобы мобилизовали, за него якобы поехала вступаться, зайдя при этом, конечно же, в туалет ТЦК Анджеліна Джолі. Друзі, не розводьте паніку, все порядок, все нормально, ніхто ні від кого не тікав, ніхто ні від кого не ховався. В цілому розповім, кому буде цікаво, трошки пізніше. А так, всім дякую за підтримку, нічого страшного не відбулося. Ну и что, побачимся згодом. То есть человек, это его, понимаете, да, там он был известным каким-то самбистом, тренером по единоборствам, да, там что-то, короче, что он рассказал, что документы у него были в порядке, свежий ВЛК, все было хорошо, но его обманным путем завели в ТЦК, в общем, пытался там это все рассказать, что все немножко было не так, короче, писала же пресса, что он не служит, и его все-таки Джоли отбила. Нет, говорит, я мобилизовался, это мой осознанный выбор, никто убегать не стал. Ну, никто как бы ребра ему не ломал, и с велосипеда не сбрасывал, и в бус не засовывал, на секундочку. И смотрите, как все хорошо получилось. И Джоли съездила, вот она в Херсоне, хотел сказать, москитные, ну, антидроновые сетки, собственно, испытывает, да, чтобы дрон не прилетел. Вот она уже в Тернополе, на заправке ее видели сегодня. Ну, как бы уезжала, видимо, да, через Западную Украину. Запустили какую-то странную версию, что якобы никто не знал из офиса президента и власти, чтобы не пропиарились на ней, никому не сказали, что Джоли в Украине. А это вот, видимо, она на поезде уезжает, пограничники прилетели, те, которые людей как бы отлавливают, отстреливают и, в общем, тем же ТЦКшникам передают. Вот эти пограничники, а у них, оказывается, есть коин, монета погранцов. Они сделали вот такой сувенир, вручили Анджелине Джоли. С ней мило общаются девочки-пограничницы. Смотрите, как хорошо. Замечательный визит. И все говорят спасибо. Спасибо тебе, Джоли, за то, что ты к нам приехала. Какая замечательная поездка выдалась. И все хорошо. И все просто здорово. Не расскажет. Вот в эфирах, когда мы это обсуждали, эту всю похабную историю, гнусную пиар-историю, проскакивала у некоторых спикеров надежда, что, может быть, все-таки она увидит сама и, может, кому-то расскажет там. Нет, не расскажет. Плевать на этих мужиков, которые там, которых вяжут, засовывают, с велосипедов сбивают. На всех плевать. Ей так подавно плевать. Она денежку сняла и благотворительность отработала. Все. Вот и весь героизм.
Никого Джоли освобождать в Украине не будут, и не для этого они сюда едут. Абсолютно не для этого. Интереснейшая история. Вообще, конечно, в последнее время криминальные сводки Украины – это нечто. Прокуратура сообщила о том, что задержали полицейского из Деснянского района города Киева, который вчера слямзил 16 миллионов гривен, 400 тысяч долларов, и, никому ничего не сказав, достал из сейфа эти вещдоки и рванул к границе, где намеревался пройти границу. На его след вышли и где-то в лесах около границы нашли и разыскали его, этого полицейского, который, не удержался от соблазна и решил бежать с вот этими деньгами из вещдоков. И он там палатку уже соорудил. Ничего, и в палатке нашли. В глухом лесу найдут. И пограничники помогут, и полицейские сразу быстро научатся работать. Сразу. Если речь идет о 400 тысячах долларов, то, конечно. А если речь идет о том, что ТЦКшник жизни лишил, или там какой-нибудь помощник ТЦКшника почки отбил, ребра сломал, расследование продолжается. Все хорошо, задержали, все отлично. Это ж помощник ТЦКшника. А это быстро, тут начальство интересуется. Еще один случай, это, конечно, нечто. В Киеве 2 мошенников за более чем 3 миллиона гривен продали американскому добровольцу ВСУ выдуманное лазерное оружие. Значит, в июле 23 года 74-летний киевлянин и его сообщник представились гражданину США украинского происхождения руководителями оружейного предприятия и пообещали ему создать устройство для сбития дронов и даже баллистических ракет. Для достоверности мошенники даже что-то продемонстрировали, какое-то фейковое устройство, которое впоследствии так и не передали. Значит, этих людей задержали. Доброволец оказался с гражданством Америки. Правда, с каким еще гражданством он мог оказаться. Вроде как ему возместили 20 тысяч долларов из этих 3 миллионов, 85 всего, 20 уже вернули. Собственно, такие криминальные сводки. Получается, что вроде люди в возрасте, да, а котелок варит. Как развести, как содрать, кого, у кого есть деньги, кто готов. Вот эти добровольцы импортные ВСУ, приехавшие служить, американские. Вот так. И промышляют, так и живут. Одному 74, другому почти 60. Нормально, мы уважаемые люди. Пенсионеры. А как им еще прожить на эту пенсию? Вот и выпучивают такие темки. Пенсионеры-темщики у нас. Но самый главный темщик – это, конечно, один из вінницьких депутатів. Вінниччині депутат взяв фіктивний шлюб заради відстрочки від мобілізації. Його 18-річна наречена з інвалідністю 2-ї групи у зв'язку зі станом здоров'я не усвідомлювала значення своїх дій. Это какой-то лютый трэш. Значит, один из винницких депутатов фиктивно женился на 18-летней инвалидке 2-й группы, которая, вообще нет связи с реальностью и все равно. Для того, чтобы его в армию не забрали, для того, чтобы свободно себя чувствовать, видимо, его бы и так депутата Винницкого не забрали, чтобы за границу можно было ездить, чтобы все было чин-чинарем. Представляете? И 3000 гривен платил ей в месяц, на жизнь. Семье на жизнь, они люди за ней ухаживают. Это какой-то просто лютейший, циничнейший момент. Что понятно, что есть там фиктивные браки, но он прям по 3000 в месяц. Это абонплата была. Гривень щомісяця її передала в руки депутату рідна сестра, мріючи розплатитися за власні кредити. Фіктивний шлюб було викрито. Депутат і старша сестра 18-річної дівчини підозрюються в торгівлі людьми та ухиленні від призову під час мобілізації. За скоєне обом підозрюваним загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі.
Вот вам и винницкий депутат. Ну не хотят воевать ни бедные, ни богатые. Ни депутаты, ни простые работяги. Ни какие-то там велосипедисты, ни сноубордисты. Ни таксисты, никто не хотят. Может, это надо все заканчивать? Но с точки зрения, у нас сегодня такой шум какой-то, криминальная Украина. Больше всего, конечно, поразил вот этот момент, когда задержали людей, которые прикидывались Ермаком. Ну, как бы родственником Ермака. Значит, что произошло? За $100 000 какому-то человеку они обещали трудоустройство в офисе президента в одном из департаментов. Прикидывались там Ермаком ДС, ну типа Денисом, да, каким-то, что двоюродный брат это того самого Ермака говорили. И прям планировали устроить на работу в офис президента, прикрываясь связями. И, в общем, полиция этих людей накрыла. Ну, было, все бы ничего. Но возникает же другой момент. Ермак быстро, оперативнейшим образом записал обращение по этому поводу. Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Группа Вообще, с этого обращения никто ничего не понял. На самом деле. Ну, понятно, что прокуратура, полиция, они там выкатили потом объяснение, там сумму, департамент, говорили даже голоса там через искусственный интеллект каким-то образом меняли. Ну, в общем, там целая операция была по выуживанию вот этих 100 000. То есть был какой-то человек, который готов был купить эту должность за 100 000, и с ним как бы вот работали. И с ним работали родственники Ермака, якобы. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам. Все. То есть, смотрите, на полноценный комментарий вообще не тянет. Так лучше бы его вообще не было. Зачем он нужен был? Ну, получается, только старая пословица «на вору и шапка горит». Получается, так все решается в офисе президента. А ты чей? А ты от кого? А ты там... А ты брат? А ты там кто? А ты сестра? А ты любовница? А ты... Ну, то есть, этим появлением, с этим обращением Ермак это все вот так печатью и закрепил. Получается так. А мы потом удивляемся. Слушайте, а что у нас происходит? А что вот это там? А что с властью? А что с элитой не так? Да все нормально с элитой. С самого верху гниет. С самой головы гниет рыба. Вот там. А вы думаете, что внизу будет как бы лучше и интереснее? Внизу еще лучше. Главу Полтавского областного совета Александра Беленького нашли в кальянной во время прийому граждан. Добрий день, пане Олександре. А ми до вас на прийом чекаємо. Добре, я куриця. Нормально? Я дуже за вас рада. А громадян... А тут сидит туда, понимаете, нормально. Как вот так хорошо все. А это вот там местная активистка его вот это разыскивает, кошмарит, там с ноутбуком, смотри, как ему хорошо сидит, кальянчик. Власть! Власть! Вони вас чекають. У вас сьогодні особистий прийом громадян. Ми навіть поліцію викликали. Все нормально? Все нормально, да. Так? Це ви так вважаєте, так? Ми записувалися до вас на особистий прийом. І що ви робите? В робочий час. Я перепрошую. Можна я до вас звернутися? Ой. Слуга народа. Пропал. Пропал. Как бы глава Полтавского горсовета. Пропал. В кальяне. И так сидит это. Да, у меня все хорошо. Да, вот я это. Вот все. Так рабочее время. Так вот, мы записывались на прием. О стране думает.
Война ж нынче. Где еще главе совета быть? В кальянной. А где еще? Естественно. Ай, да, друзья, вот такой шум у нас сегодня. Вот так, собственно, все это и выглядит. Да, вот это все, так сказать, безобразие. Значит, тем временем первые ракеты «Калибр» заходят в воздушное пространство Украины через Херсонскую область. С Черного моря запустили до 10 калибров. Видимо, будет ночка горячей, потому что, ну, бесспорно, такой... До этого еще писали, что... До этого писали, что готовится подобный обстрел, и... Ну, как говорится... В общем, будет достаточно жесткий, видимо, этой ночью. Это как бы любят с ночи на субботу, с ночи там, на воскресенье. Вот еще, кстати, приходят интересные новости по поводу встречи Трампа и Орбана. США полностью отменяют санкции против строительства в Венгрии атомной электростанции по проекту Росатома ПАКШ-2. Ну и ранее, собственно, Трамп заявил, что Венгрия добилась от США исключения из санкций в отношении российских энергоносителей. Все, говорит, будем сокращать, да, ну, в общем, одно дело слова, а другое дело посмотрим, как это будет. Российский рынок взлетает просто до небес прямо сейчас после этого сообщения. Да, Орбан добился исключения из санкций в отношении российских энергоносителей. Поэтому это, ну, ясное дело, безусловно успех с точки зрения вот этой дипломатии. И шаг. Да, вот уже калибры летят на Николаевскую область со стороны Херсонской. В общем, полетели ракеты, и, видимо, будет веселая ночь. Вот почему резко захотел дружить Зеленский захотел с Орбаном. Потому что результаты достаточно громкие. Посмотрим, как будет на практике и по проекту Росатома, и по нефти. Санкции сняты, а Зеленский нефть не пустит. Хорошо, что есть турецкий поток. Так а что, его тоже украинцы будут подрывать? В общем, видоизменилась вот эта газовая, нефтяная, ну, энергоносителей конъюнктура, и поэтому становится очень интереснее. Все-таки интереснее, потому что Трамп делает очень интересный шаг в отношении вот этого всего противостояния. Я думаю, что как бы с Трампом не соскучишься. Но завершить как бы основной шум давайте попробуем вот на этой такой полуюмористической ноте, о поле прекрасном, самом нежном. На российском телевидении уникальный курьез и уникальный эксперт выдает уникальную мысль. Значит, обсуждается увеличение возраста, с которого можно продавать алкоголь в России. Ну, как обсуждается, тема, ток-шоу. Ну, там, 18, вроде как там, табак, да, 21, алкоголь, надо выше, надо больше. Ну, как бы увеличивать возраст, мол, чтобы ответственнее или позже, да, употребляли, это как бы на что повлияет. Но тут внимание как бы привлек гендерный вопрос. Ну вот смотрите, будет увеличиться количество закладок, увеличится количество отравлений, о которых вот много говорим. Но самое страшное, на мой взгляд, что произойдет, это вот вы сделаете, ну, если это будет реализовано, то станут более несчастными миллионы не самых красивых российских женщин. Да что вы все время про... Я все про демографию. Женщин некрасивых не бывает. Бывают мужики просто, козлы или... Я вам не очень красивые,
не очень будут счастливы, если увеличить возраст, с которого можно отпускать алкоголь. Ну вот договорились. Эксперты везде. Они везде могут договориться, везде могут ляпнуть страшного. Страшного такого, как вот этот визажист и блогер уже из Украины, певец, между прочим, Егор Андрюшин. Это очень известный певец, визажист, певец. Вот в России там не очень красивые, страшненькие женщины, а вот этому певцу и визажисту страшно в Киеве жить, представляете? В самом европейском городе, который борется за европейские ценности. Я хочу жити своє життя. І все одно я не можу його по факту зараз жити. Не можу. Тому що якщо я... Если вы перепутали, то этот Егор Андрюшин – это он. Жалуется дамам на интервью, что он не может жить нормальной жизнью. зараз ось в такому вигляді вийду ось на вулицю, я прийду 2 метри і мене кокнуть. Ти можеш вийти на вулицю зі мною, я їм дам каблуков глаз. Мене це дуже сильно криє, що я хочу вийти в перуці, пройтися по центру міста. А ти Чому я не пробував? можу це А ти зробити? пробував? Я пробував. І що? Ты пробовал? Пробовал? Ну що, галам лежав? Серйозно? Ну, звісно, я постійно ношу з собою перцовку. Ну, реально, це дуже сильно тисне. Я вам скажу правду, це дуже сильно не дає розправити крила наповну. Ти постійно живеш і думаєш, чи ніхто за тобою там не йде позаду, чи ніхто тебе не переслідує. Це постійний такий страх. Але я нічого не можу з цим зробити, тому що такий у нас менталітет в Україні. Такой менталитет в Украине. Некоторые перцовку с собой. Ну, этому-то ТЦК бояться не надо, понимаете, визажисту, блогеру и певцу Андрюшину. Но видите, как он несчастен в Украине. И уехать-то не может. Границы закрыты. Зеленский, открой границы для Андрюшина. Пускай едет там, где он может пройтись. Вот так. Без фингала и глаза. Друзья, подытожим наш сегодняшний эфир, нашего сегодняшнего опроса. Как вы думаете, какое из предложенных последствий утраты Покровска наиболее вероятно? 2% отмена санкций против России. Ну, то есть Зеленского версия не взлетела. 14% обвал власти, крах Зеленского режима. 14. 21. На переговорах будет Зеленский сговорчивее после Покровска. Ну и 63% сходятся, что наиболее вероятно, среди всего прочего, это еще более жесткая мобилизация. Жесточайшая мобилизация, к чему всех призывают и готовиться, и на это точно, скажем так, точно самый главный и самый важный расчет. Так, друзья, давайте заглянем в... Да, уже в Киеве воздушная тревога, полетела баллистика, ну, угроза баллистики. Да, в общем, обстрел этой ночью будет. МиГ-31К взлетел, есть угроза применения кинжала. Ну, в общем, да. Главная, конечно, новость сенсационная за время шума — это то, что исключение из санкций в отношении российских энергоносителей Венгрия добилась от США. Это, конечно, будет обсуждаться, и завтра будет о чем поговорить, это точно, с экспертами. Но вот все-таки ночка обещает быть очень и очень напряженной, тем более дальше дроны полетят, поэтому... Дело такое. Спасибо большое, Сандре Ян, за поддержку по поводу закрытого клуба Шелеста. Значит, Александр, вы показали видос с Зеленским, или освещение такое, или же он красит волосы? Что-то шибко черноволосый стал. Ни одного седого волоса, а был же убеленный сединами. Ну, вполне возможно, подкрашивает. Видите, ничего такого в этом нет. Это Анна пишет. Ну, а как? А как по-другому-то на самом деле? Ну, вот если разобраться, да, то есть за ним же там, понятное дело, смотрят, прическу равняют, особенно перед важными какими-то, там, спортзал, тренажерка, даже в бункере об этом говорили. Об этом говорили, и причем так, да, неоднократно.
Значит, по поводу ваших вопросов из клуба зрителей «Шелест», значит, давайте как бы оттолкнемся и перейдем к рубрике «Колобок. Куда мы катимся?». Значит, вот такое сообщение. Значит, пишу вам из Житомира. Показ на украинском языке. На украинском языке, собственно, этот... Ну, я не буду показывать то, что мне... Не буду показывать то, что прислали там страницу чата, потому что могут быть... Ну, скажем, могут узнать людей, не буду ничего заблюривать, но, в общем, приветствую, из Житомира пишу. Так, показ с каждого утюга, говорили о начале отопительного сезона, в чате, собственно, класса в школе появилась информация, что отопление в школе дадут не раньше ноября, а даже, может, и позже. Мы просто в шоке. У нас маленькие дети, 2 класс. Дети уже мерзнут, болеют. Доводить ребенка в школу, закутывать как на улицу. А что будет, когда далеко, кому? Группа, значит, предлагает решить... В общем, смысл в чем? Доят родителей, а давайте там щебневание, а давайте какие-то другие моменты, каким-то образом за счет родителей, может скинуться. И это же вроде как социальный объект. И вот женщина из Житомира пишет, прикрепляя файл чата, который я, понятно, по объективным причинам показывать не буду, что просят скинуться на утепление, на какие-то там проекты, вот так-то. Скинуться не дешево. Но вот так заботятся у нас непосредственно о школах. Значит, доброго времени суток, смотрю вас из Сибири, в чем стараюсь не пропускать, каждый онлайн редко, ночью работа, но после всегда YouTube, кто там у Шелеста, Димуру изучил, там Шелестелка, смотрю Арестовича, все в повторе, редко получается. Ага, значит, просит Андрей время изменить. Смотрите, по поводу времени важное объявление, есть YouTube-канал «Акценты», «Шелест Акценты», и там в 7 утра по Киеву, а это, ну, плюс-минус может быть комфортное время, да, то есть есть трансляция лучших интервью за предыдущий день. Поэтому вот прошу пользоваться этим. Ну, пока, понятное дело, в этом времени, но спасибо большое вам за сообщение, за то, что пишете, за то, что... Так, значит, Татьяна полное отсутствие разума пишет... у подаляка. Да, вполне вероятно. Но они, мне кажется, знают, что делают. Они доигрывают спектакль так, как могут. Перенесемся в чат онлайн. Значит... Так, Шелест, добрый вечер. Что думаешь об ультраправых партиях в Европе, например, таких же, как АДГ, или партии Ле Пен, или партии Фараджа? Неужели так Make Европа Great Again? Смотрите, я думаю, что вряд ли в таком виде. У Трампа не получилось Make America Great Again. Это модель прихода к власти. Нет, они не будут, как Зеленский, обещать мир, а потом доводить до войны. Но они изменятся, когда придут к власти. Они станут менее радикальны. Ну, как и Трамп. Он стал менее... Он сумасброден, но он же менее радикален. Он не закончил войну за 24 часа. Он не захватил Гренландию. Где Гренландия, Трамп? А Канада, 51-й штат. Это все для вот такого разгона. Поэтому, как это ни парадоксально, я к этим правым партиям отношусь нормально. И есть надежда, что будет здоровый Европейский Союз, укрепленный, сильный. Фраза, которая меня поразила, Каи Каллас, это не вот это сегодняшнее, что привилегия приезжать в Европу, а не, мол, как за здрасте. Не-не-не, это привилегия. У нее была другая фраза. Европа должна расширяться.
чтобы демонстрировать силу. То есть империя, сила, расширение, это вот всегда. Да, это дорого, да, это плохо. Если Украину еще за счет Украины расширить, то это вообще катастрофа Европы по всем экономическим и другим показателям. Это, конечно, еще и послевоенную или военную, это ужас. Но она права. Нужно что-то предпринимать. Нужно принимать, или иначе союз. Это стагнация. Это сжирание себя изнутри, чем Европейский Союз и займется. И мне кажется, что просто у этих левых нет идей, а правые придут с идеями, правые придут с нормализацией отношений. Им точно не нужна война, они тоже не будут впрягаться в войну, поэтому, в общем, будут проводить прагматичную политику. Поэтому я думаю, что не такие отъявленные, но будут интересные вещи. Так, почему нет повторов шумов? Ну, они остаются в записи, я думаю, повтор это... Повтор шума. Да, все вживую. Так, значит... Так, а что вы хотели? У нас отопление включили месяц назад. А, в России, ну, понятно. Значит, Каллас ничего не решает. Не говорю, что она что-то решает. Я говорю о том, что она сказала, это действительно важно. Здравствуйте, Александр. Какая последняя информация есть по Карасеву? Давно не было информации по Карасеву. Ну, судится, молчит. Молчит и судится. Так, значит... Так. Стольгольм на проводе. Спасибо большое. Да. Значит, старые партии все профукали, не хотят отдавать власть. Это точно. Александр, прокомментируйте слухи о вашей футболке с надписью «Русский корабль». О каких вы слухах говорите? С какой... Смотрите, значит, давайте. Есть YouTube, есть там перемотка. Есть там 22-й, по-моему, год, да, или 23-й. В общем, появились и футболки. Да. Я там есть в эфире в этих футболках, проводил эфиры. Но не с надписью, а с маркой. С маркой. А потом эта футболка прохудилась, потому что сделано было, как все, из этого дурацкого мерча. И она, в общем-то, все, ее нет. Ну... Тогда был как раз-таки очень актуален вопрос, а кто эти люди? А говорил ли кто-то эти слова кораблю? Тогда же было все это подъем на фоне Москвы. Ну да, была такая футболка. А она все, она порвалась, она ушла в историю. О каких слухах вы говорите? В чем слухи? То есть мне когда пишут, футболка, где футболка? В мусорнике футболка с маркой «Русский корабль». Потому что сделано... На отстань. Долго не проносилось. Ну вот, прокомментировал. Как-то так. Так. Шелест когда в Луганск? Не знаю. Значит, завтра... Футболка с надписью «Москва». Нет, такой не было футболки у меня с надписью «Москва». Так... Значит, Шелест слушает Каллас. Нет, я вообще что давно музыку не слушаю. Кого слушаете вы, напишите в комментариях, очень интересно. Значит, китайская футболка была. Ну да, китайская, как и все. Когда война закончится, как луч света в темном царстве. Значит, ну я пока все-таки надеюсь. Сегодня, кстати, опять вышел Бужанский, депутат. Ну, к нему там по-разному относятся. С Днепра. С Днепра! И говорит, до конца ноября есть у него надежда, но не так формулируют, как вот эти все раввины, все остальные. Говорит, есть надежда, что может как-то приостановиться что-то. Ну, смотрите, до конца ноября все-таки давайте подвесим этот вопрос в воздухе. Я думаю, что они с Орбаном... Вот это снятие с Венгрии санкций, несмотря на вот эти истерики Зеленского, мы не пустим нефть, мы не пустим... Пустят. Я думаю, что пустят. Это же он... Это поэтому он истерил и так кричал. Потому что руки-то выкручивают. Витакер приехал и говорит, ну, где твой Покровск? Как так? А что там по... Я думаю, что эти все моменты давления... Ну, кто ему выкручивал руки? Никто. Витакер только молча приехал. Поэтому я думаю, вот так. Таким макаром.
Что вы думаете о психическом состоянии блогера Соскина? Давно не смотрел Соскина, давно не появлялся на нашем канале. После санкций, как бабка пошептала, ну и все. Поэтому ничего не могу сказать. Не смотрел Соскина, не знаю, что с ним. Был вроде более-менее как бы адекватен. Что с апреля месяца произошло, без понятия. Так. Когда вы отдыхаете? В перерывах отдыхаю. Так. Так, ну что, отопление включили, но батарейки подсели. Так, понятно, ТИСу заминировали. Значит, Александр, чей Крым по справедливости, если? Отлично отвечал Усик, пока не испортился. Божий. Крым Божий. Мне так нравится этот ответ. Можно я вам так, Всеволод Буянов, отвечу на этот вопрос? Вот по справедливости Божий Крым. Вот по справедливости. Причем тут тоже, знаете, вот игры начинаются. Вот, а тут несправедливо, а там есть документы, а тут договоры, а тут не договоры, а кто воевал, а кто там что, а кто там этак. Ну, если б не Обама, может, все по-другому вообще вырулилось с Крымом. Понимаете? Может быть, Крым бы стал вот подобие настоящей автономии. Потому что, говорят, Крым был автономией, бутафорской автономией в составе Украины. Может, эти зеленые человечки обеспечили бы, реальную автономию, да, Крыма в составе Украины. Вполне вероятно. Если бы по-другому повела себя Украина. И из Америки не сказали тю-тю, ни-ни. Вот так. Был диапазон возможностей. Этих татар, помните, под парламент вывалили тоже не зря. Эти десанты, поезда дружбы, вот эти все. Нормально себя надо было вести, и вполне себе мог бы быть Крым украинский, но условно с нормальной автономией. Да, с сотрудничеством, автономией, с правом решать, а что там, Черноморский флот. Ну и вот это вообще вообще история по-другому повернулась после вот этого Крыма. Значит, Витков, ну да. А вы что, спать не ложитесь? Да вот собираюсь, но должен же сказать главное. Главное должен же сказать. Всем добра и света, и хорошо пошумели. Увидимся обязательно. Спасибо большое за этот шум. До скорого.